예수님이 이렇게 말씀하셨어요. Иисус сказал, 성전, 하나님이 계신다고 하는 저 성전은 돌 하나 남지 않고 다 무너질 것이다. Он сказал то, что этот храм, где находится Бог, на этом месте даже один камень, ни единый камень не останется. 러시아가 바로 그렇습니다. И то же самое сейчас происходит в России. 결국 그 성전은 돌 하나 남지 않고 무너지는 그 일을 지금 향하여 가고 있는 겁니다. Сейчас они идут к разрушению, где камень, ни один камень не останется. 예수님 당시 때 한 사람이 지도자를 잘못 만나서 이스라엘에 큰 어려움이 왔습니다. И из-за одного неправильного лидера Израилю пришлось нелегко во время Иисуса. 그래서 예수님이 태어나는 그 해에 2살 먹은 어린 모든 아이들은 다 재앙이 임하게 된 겁니다. И поэтому во время этого момента все дети, малыши, кому было под 2 лет, они, получается, их должны были убить. 헤롯 왕 말고 다른 왕이 태어났다고 하니 그걸 죽이려고 했던 겁니다. Потому что царь Ирод в это время, он услышал то, что другой царь родился, и поэтому он захотел убить его. 그래서 이스라엘에 곡하는 소리가 끊임없이 하늘을 사무쳤다고 이야기합니다. И поэтому плач он раздавался, он издавался сильно от этого места. 또 가이사라는 대제사장이 예수님을 못 알아본 겁니다. И один из лидеров фарисеев, он не узнал Иисуса, его звали Корисей. 예수님이 하나님의 아들이요, 그가 메시아면 자기의 위치를 빼앗겨야 되는 겁니다. И если Иисус, он и есть Сын Божий, то он должен отдать свое место. 그래서 가이사 대제사장이 가지고 있는 모든 기득권을 내려놓고 그분을 맞이해야 되는데 그렇게 몸에서 따라주지 않는 겁니다. Но этот первосвященник, этот священник, он не захотел принять Иисуса Христа и отказаться от своей позиции. 그래서 예수님을 하나의 거짓 이단자로 몰아버린 겁니다. И поэтому он назвал Иисуса лжепророком. 거기에 대한 결과는 이스라엘이 망하게 된 겁니다. И из-за этого и Израиль, он разрушился. 그래서 130년 후에는 디도 장군으로 70년경에 예루살렘 성전이 무너지고요. 130년 이후에 완전 이스라엘은 국가가 사라져 버렸습니다. И после этого времени, через 70 лет, этот храм в Израиле разрушился, а после 130 лет израильская страна, сама государство разрушилось. 그래서 로마로부터 얼마나 화형을 당했느냐면 자그마치 70만 명이 화형을 당했습니다. 불에 타워서. И вы знаете, сколько людей они пострадали от Рима? Очень много, где-то примерно 700 миллионов людей они пострадали. 사자굴에 끌려가서 물림을 당하고요. Их сжигали, либо отдавали львам. 오스트리아, 스페인, 프랑스 이런 나라로부터 다 발을 내딛지 못하도록 배척당하고 쫓겨나왔습니다. И весь израильский народ, они не могли остаться в Австралии, в Австрии, в Испании, во Франции. 유대인들을 환멸했습니다. И всех иудеев они изгнали. 그리고 독일로부터 무시무시한 또 공격도 당했습니다. А также Германия тоже очень плохо расправилась с израильтянами. 이태리로부터 공격을 당하고요. Италия тоже атаковала их. 그래서 24개의 나라로부터 이스라엘은 어려움을 당하게 된 겁니다. И 24 стран, они были врагами Израиля. 푸틴과 젤렌스키는 예수님이 심겨준 것이 들어간 게 아니라
다른 게 들어가서 그렇습니다. Путин и Зеленский, они поступают так, потому что не от Иисуса они приняли это слово, но от другого. 우크라이나 젤렌스키 대통령 한 사람 잘못 뽑아서 군국주의, 봉건주의 사상을 가진 그들에게 하수인이 된 겁니다. И из-за того, что народ Украины, они неправильно избрали своего лидера Зеленского, из-за этого и эта проблема началась. 그가 지금은 양복을 입고 있지 않고 전쟁 중으로 열심히 뛰고 있지만 한 사람의 잘못된 판단으로 우크라이나는 어려움을 갖게 됐고요. И даже если он сейчас одет не формальную одежду, но и военную, из-за этого одного человека весь народ Украины страдает сейчас. 러시아의 그 이념 사상이 결국은 그들을 괴롭히기 시작한 것입니다. И эта идеология, философия России тоже, она разрушает эту страну. 굳이 우크라이나가 유럽에다가 섞일 이유가 뭐 있겠습니까? А зачем Украина она должна присоединиться к Европе? 근데 그들은 섞이고 싶었던 거예요. Но они захотели войти в Европу, 러시아보다는 좀 유럽이 세련됐다고 생각한 거예요. потому что они подумали то, что Европа лучше, 그래서 нежели Россия. 젤렌스키는 러시아를 버리고 바로 그 형제를 버리고 유럽을 선택하려고 했던 겁니다. И поэтому Зеленский, он оставил своего брата Россию, и он выбрал Европу. 그 결과 전쟁이 터지게 된 겁니다. И результатом этого стала война. 그래서 지금 미국은 어마어마하게 돈을 벌고 있습니다. И поэтому сейчас Америка, она делает большие деньги на этом. 총알을 그냥 줍니까? Не просто так ли отдают 탱크를 эту 그냥 технику, 줍니까? либо танки, либо оружие? 모든 무기를 그냥 주지 않습니다. Все оружие Америка не просто так отдает. 국가의 땅을 담보해 놓고 주는 겁니다. Америка дает за цену. 러시아는 또 젊은이들을 투입시켜서 전쟁통에 내보내려고 하는 겁니다. И Россия тоже весь народ отдает на войну. 우리는 Отправляет. 여기에서 그루트기를 보는 눈이 있어야 됩니다. И поэтому мы сейчас должны иметь глаза, чтобы увидеть 이념 ремнанта. 사상 전쟁에 휘말리지 않고 자기를 지켜보려고 몸부림치는 청년들이 있어요. Потому что 그루트기들이. Потому что есть ремнанты, есть молодые люди, которые не хотят участвовать в войне. 우크라이나 이번 전쟁을 통해서 많은 지금 흩어진 젊은이들이 생겨났어요. И очень много молодых людей, которые рассеяны везде из-за войны в Украине. 러시아도 그런 젊은이들이 지금 각 나라마다 지금 흩어져서 숨어 있습니다. И из России тоже молодежь, она рассеяна по всему миру, они сейчас 이 скрываются. 사람들이 러시아 전 국민을 살리는 유일한 그루트기들입니다. И это и есть ремнанты, которые 그래서 спасут 올바른 Россию. 지도자가 이제 탄생할 것이고 И теперь правильный лидер родится. 바로 온전한 미래를 보고 하나님의 나라를 볼 수 있는 그런 그리스도의 제자들이 나오게 될 것입니다. И ученики Христа, они родятся, которые будут знать 그래서 план Божий и будущее правильно. 우크라이나에 대한 전쟁에 너무나 슬퍼하지 마시고 여러분들이 좀 더 우크라이나에 관심을 두고 우크라이나 사람들을 만나는 그 축복이 있기를 축복합니다. Я вас благословляю, чтобы вы не печалились из-за этой войны, но вы встретились с украинцами, которые будут иметь Божий план. 응답의 증인이라는 말은 사도행전 17장 3절에 성경의 뜻을 그랬습니다. И свидетели, получившие ответы. Это слово, написанное в Деянии святых апостолов, 17 глава, 3 стих. 성경의 뜻을 풀었더니 그 말은 뭐냐면 Что же это означает? 창세기 3장 15절의 뜻을 풀었더니 그랬습니다. Потому что это и есть от Бытия 3:15. 요한복음 19장 30절에 인간의 그 전쟁의 문제까지 봉건주의 사상까지 율법주의까지 다
이루신 분이 있다라는 겁니다. Потому что есть тот, о котором написано Иоанна 19:30, который разрешил все и пришел, чтобы воплотить все и закон тоже. 그분이 요한복음 20장 22절 23절에 놀라운 일을 벌이시겠다라는 거예요. И он говорит, это Иоанна 20, 22, 이제 23. 사람 속에 영을 바꿔주겠다라는 거예요. Он сказал то, что он поменяет души в человека. 하나님의 진짜 영을 가지고 인간의 잘못된 영을 바꿔주러 오셨다라는 거예요. И он пришел для того, чтобы дать Дух Божий в человеков. 그래서 이분이 마태복음 28장 20절에 함께 하겠다라는 거예요. И он пообещал Матфея 28:20, то, что он будет с нами. 그게 예수는 그리스도. Это и есть Иисус, есть Христос. 그래서 그 사람을 하나님이 이렇게 끌고 가겠다라는 거예요. И поэтому Бог пообещал то, что Он будет с ними до конца века. 주의 사자가 빌립에게 말하여 이르되 일어나서 남쪽으로 향하여 예루살렘에 가서 예루살렘에서 가사로 내려가는 길까지 가라 하니 그 길은 광야라. И Филиппу ангел Господень сказал: «Встань, иди на полдень, на дорогу, идущую из Иерусалима в Газу, на ту, которая пуста». 여러분이 아무 데나 막 가는 것처럼 보이지만 그분이 인도하시겠대요. Даже если вам кажется, то, что вы идете сами, но на самом деле Бог ведет вас. 그분이 사용하는 주의 사자를 움직여서 여러분의 발걸음, 여러분의 방향 이거 다 움직이시겠대요. И Бог сам, Он через ангела своего ведет нас по дороге. 그래서 마차 타고 여러분 앞에 지나가는 사람을 여러분 만나도록 세우겠다라는 거예요. И поэтому даже люди, которые проходят мимо нас, они будут поддерживать нас. 예수가 그리스도라는 응답의 증인들에게는 이런 일이 일어난다라는 거예요. И свидетели, получившие ответы, называя Иисуса Христом, они будут иметь такие свидетельства. 그래서 우리 만남은 우연이 아니야. Это не случайность, то, что мы встретились. 그래서 우리 송영숙과 우리 러시아 빌단? 빌단. 빌다 하려 빌단. Ильдан и миссионер Санинсук. 기도하는 종이라 빌다. Это 근데 означает то, что 그 он 빌단을 молится, 만났다 이 молитвенник. 말이잖아요. Она 길에서 встретила 만났대요. молитвенника просто на улице. 그런데 예수가 그리스도라는 이 복음만 알아듣더래요. Но он знает и понимает то, что Иисус есть Христос. 그래서 응답의 증인은 반드시 만남이라는 게 있어요. И эти свидетели, получившие ответы, они встречают 그냥 만남이 아니에요. не просто так. 한 시대를 살리는 만남이지. Эта встреча 그래서 우리는 спасает 이렇게 одно поколение. 시대를 살리는 시대의 하나님의 기적을 지금 일으키는 만남이에요. И поэтому и Бог действует через эти встречи, чтобы одно поколение спаслось и чудо Божие. 그래서 오직 복음의 기회를 어떻게 해요? 잡았느냐, 놓쳤느냐 이것이 문제인 거예요. И самое важное, то, что они приняли Евангелие или нет. 그래서 창세기 3장 15절을 잡았느냐, 놓쳤느냐. Они приняли ли Бытие 3:15 или упустили? 창세기 3장 15절을 놓치면 이 시대 속에 창세기 3장 14절 사탄의 밥이 되는 거예요. И если они упустили Бытие 3:15, то они станут рабами сатаны. Бытие 3:17. 뱀 속에 들어가 있는 마귀는 이제는 뭐야? 육체로 영이 없는 육체로 전락한 사람들의 밥이 될 것이다.
И теперь сатана, он будет атаковать плоть человеков. 그래서 응답의 증인이 안 되면 다 이 속에 죽는 거예요. И все, если они не стали свидетелями, получившие ответы, они будут под игом. 제일 먼저 뭐가 오느냐면 영적인 문제가 온다니까. Самая первая проблема – это духовная 네, проблема. 정말 신기하다니까. 망할 짓을 향하여 간다니까. Потому что они идут к погибели. 응답의 증인은 시대의 만남을 위해서 가고 창세기 3장 14절에 사탄의 밥에 걸린 자들은 죽으러 가는 거예요. А люди, которые встретили Бытие 3:15, они идут к встречам, но люди, которые встретили сатаною, они идут к погибели. Бытие 3:14. 그래서 마태복음 25장 41절에 이 속으로 같이 끌려 들어가는 거예요. И поэтому они 놓친 идут. 자들은 И Матфея 25:41, те, которые упустили. 창세기 3장 15절을 놓친 자들에게 이르되 저주를 받은 자들아 나를 떠나 마귀와 그 사자들을 위하여 예비된 영원한 불에 들어가라. Тогда скажете тем, которые по левой стороне: идите от меня, проклятые, в огонь вечный, уготованный дьяволу и ангелам его. 오늘 여러분 복음을 놓치면 이렇게 엄청난 영적인 문제라는 말은 이렇게 흑암 세력이 덮쳐버리는 거예요. И если упустили Евангелие, то тьма покроет этих людей, и у них будут духовные большие проблемы. 그래서 푸틴과 젤렌스킨 이 사람들이 지금 흑암에 잡혀서 그래요. И Путин и Зеленский, они ведут себя так, потому что они покрыты тьмой. 흑암 세력이 잡히면 전부 다 뭐냐 살인 광기로 가는 거예요. 살인 전쟁. Они руководствуются силами тьмы, 침부로 поэтому 마는 идут для того, чтобы убить и погубить. 이걸 여러분들이 해결할 수 있습니다. И вы сможете разрешить это, 여러분들은 응답의 증인이라니까요. потому что вы и есть свидетели, получившие ответы. 그래서 러시아를 이제는 살릴 수 있도록 우리에게 성령 충만을 주옵소서. Поэтому мы должны молиться, чтобы Господь исполнил нас Духом Святым для того, чтобы мы могли 러시아를 спасти Россию. 장악하여 전쟁을 일삼게 만들어 살인을 지금 진행하고 있는 흑암 권세 예수 그리스도의 이름으로 산산이 Во имя 꺾일지어다. Иисуса Христа все силы тьмы, которые хотят погубить людей через Россию, да разрушатся. 미국의 궁극주의 이런 나라들은 예수 그리스도의 이름으로 하나님 나라에 쓰임 받을지어다. И страны, как Америка, во имя Иисуса Христа, да они будут использованы Богом. 여러분, 바이든은 웃으면서 뭘 해요. Вы знаете, Байден, он улыбаясь что-то делает. 근데 바이든 앞에 약간 사람들이 사이코라고 그러고 또라이라고 한 사람 누구예요? А люди говорят то, что он психически больной. 트럼프. 그 사람은 Трамп. 대놓고 해요. Он просто показывает то, что у него на мыслях, так и говорит. 사람들이 정상이 굉장히 똑똑한 것처럼 보이지요. 그렇지 않아요. Даже если кажется то, что они нормальные, адекватные люди, но на самом деле это не так. 뭔가 엘리트들이 굉장히 여러분 잘났다고 그렇지 않아요. Если вы думаете, то, что элиты, они самые лучшие на свете, на самом деле это нет. 흑암 세력에 잡힌 자들이에요. Потому что они руководствуются силой 이걸 тьмы. 이기는 힘은 응답의 증인밖에 없어요. И только свидетели, получившие 예수는 ответы, они могут победить. И Иисус есть 응답의 Христос. 성경의 뜻을 풀어서 예수가 왜 그리스도인가를 진짜 아는 사람은 모든 기도 응답을 받게 된다니까요. И люди действительно, которые знают, то, что Иисус есть Христос, они получат все 그래서 ответы. 여러분들이 보세요. 빌립이라는 사람이 기도 속에 있으니까 다 시공간을 초월하여 움직이잖아요. И Филипп, потому что он получил ответы, и поэтому он идет, несмотря на время и место. 그래서 우크라이나에서 러시아에 온 분들은 기도의 망대를 지금부터 한국에서 만들고 여러분이 미래를 놓고 복음을 준비하세요.
Поэтому люди, которые приехали из Украины, пожалуйста, подготовьтесь к будущему через молитву. 복음도 없는 사람에게는 하나님이 역사 안 하는 거든. И 주여 주여 한다고 되나요 이게? люди, которые не имеют Евангелия, они просто так молятся, и 적어도 поэтому они 성경의 не 뜻을 получают 풀어서 ответы. 왜 예수가 그리스도인 것을 아는 사람을 통해서 움직인다 이 말이에요 역사를. Бог действительно действует только через людей, которые знают Иисус, Иисус Христос. 그래서 이 만남 속에 에티오피아가 지금 아프리카의 선두주자가 됐잖아요. И через эту встречу Эфиопия, она стала одним из передовых стран в Африке, 시대를 바꿔놓는다니까요. потому что это изменило поколение. 빌립이 만난 에티오피아 내시를 통해서 여러분 아프리카가 바뀌었어요. И через Несси, который встретился с Филиппом, вся Африка изменилась. 모든 여러분 비행기에 전부 다 문이 에티오피아예요. И на самом деле все самолеты, они 이젠 에티오피아에서 이제는 Эфиопию. 예수사랑 교회 콩고 민주공화국이 예수사랑 교회를 통해서 만나가지고 이제 콩고 민주공화국이 앞으로 아프리카는 거기서부터 시작돼요. И теперь наша церковь любви Иисуса, она встретилась с Конго, и поэтому все Евангелие откроется через эту страну. 그래서 제가 우리 까를로스 우리 장로님한테 준비하라는 거예요. И поэтому я говорю нашему пресвитеру Карлосу, чтобы он 앞으로 подготовился. 콩고가 아프리카의 전 문이 될 것이다. Потому что Конго станет вратами всей Африки. 그래서 인프라 같은 것들을 이미 내가 대학 총장 되신 분한테도 이야기했어요. И поэтому я сказала уже всем ректорам университетов об этом. 이번에 7월 달에 함께 가기로 했어요. И мы сказали и подготовились для того, чтобы мы смогли поехать в июле месяце. 어마어마한 문이 열립니다. 앞으로. И действительно Бог откроет. 그래서 Да. 모든 사람이 이제는 전 세계 사람들이 아프리카 콩고로 몰려들게 돼 있다니까. И все люди со всех стран мира, они приедут в Конго. 뜻을 풀어 예수가 그리스도라는 응답의 증인을 만나면 나라가 바뀌어요. Если люди, они знают то, что Иисус есть Христос, и они стали свидетелями, получившие ответы, и через этих людей страна изменится. 우리가 하나님의 역사가 없다면 뭐 하는데 만납니까? Если Бог не работает, зачем мы должны встречаться? 하나님 나라에 미래가 없다면 뭐 하는데 우리가 예배드릴 필요 뭐 있습니까? Если нет будущего ради Божьего Царства, зачем мы должны приходить и слушать? 적어도 볼 수 있는 눈이 있어야 되겠죠. Мы должны иметь духовные глаза, чтобы мы могли 여러분 видеть. 지금 시대의 문제가 왔냐 이 말이에요. Почему сейчас, в это время, проблемы приходят? 잘 보세요. Посмотрите, пожалуйста. 망토마스님 이거 보세요. Томас, посмотрите Матфея 28:20. 뭘 보라는 거예요 여기? Что мы должны увидеть здесь? 적어도 이분의 메시지가 있어야 될 거 아니에요. Потому что должно быть послание. 희한하다니까 사람들이. Люди очень 이분이 интересные. 함께하면 이분에 대한 메시지가 나와야 되잖아. Мы должны иметь 예수는 послание об Иисусе. 그리스도 그것만 Иисус 나와야 есть 되죠. Христос, потому что Он с нами. 근데 다른 이념을 사상을 집어넣잖아요. 지금 교회들이 Однако сейчас церкви учат другими делами. 얼마나 나쁜 놈들입니까 그게. Они очень плохие. 그래서 말 안 들으면 잡아 죽이고 그러는 거잖아요. И 지금. поэтому сейчас убивают других людей. 예. Если они не 그리스도와 함께 반드시 뭐예요? 예수가 그리스도는 메시지가 전달돼야 될 거 아닙니까, 여러분? Поэтому мы должны дать это слово, то, что Иисус есть Христос. 이분의 메시지가 전달돼야 되는데 이분의 메시지는 지금 전달 안 되고 있는 거예요, 러시아가. В России они должны проповедовать только Христа, но они это не делают. 교회당만 어마어마하게 크고 다 하나님 믿는다는 사람들이요. Они 99%가. построили большие церкви, но даже если они веруют в Бога, 믿는 게 아니에요. 90% веруют, говорят, что 속은 Бога. 거지. На самом деле не веруют. 종교에 사기당한 데가 러시아예요.
они, получается, обольщены религией. 그래서 사기를 당하다 보니까 이 젤렌스키가 또 사기를 당하러 유럽으로 들어가려다가 망해버린 거예요 지금. И поэтому Зеленский тоже хотел обольстить всех. Он захотел прийти в Европу, но он не смог. 바로 지금 러시아의 대통령이 지금 사기를 당한 거예요. И президент России тоже, он был обольщен. 그래서 지금 미국한테 당하고 있는 거예요. И поэтому сейчас вот Америка атакует. 여러분 진짜 영적으로 잘 봐야 돼요 우리가. Мы должны иметь духовные глаза, чтобы видеть это. 미국은 지금 샴페인 터트리고 있어요. 러시아는 전쟁하고 있는데. А в Америке все пирствуют и празднуют, когда Россия ведет войну. 지금 흑암 세력으로부터 장악된 놈들 보세요. Посмотрите на тех людей, которые охвачены силой тьмой. 일본 아베를 내가 10년 기도했어요. 흑암 꺾어줬어. Я молился за АБ. 한국 이용해 가지고 다시 군국주의 그 뿌리를 다시 일으키려다가 개죽음 당한 게 아베예요. На самом деле, премьер-министр Японии, он хотел использовать Корею для того, чтобы нести свою идеологию, однако он был убит. 여러분 아베가 우연히 죽었다고 생각하는데 저는 안 그래요. Вы думаете, что он случайно умер? Я не так думаю. 저는 진짜 흑암세를 꺾어줬어요. Я разрушал 그랬더니 силы тьмы на нем. 마식한 놈한테 뒤에서 얻어맞아 죽었더만. И его убили сзади. 가장 힘없이 죽은 놈이 아베예요. Самый немощный был, когда он умер. 희한하게 죽었잖아. И так внезапно получается. 사제총으로 그것도 권총도 아니야. И это не 뭐 настоящий 737 총, 뭐 이런 게 пистолет был. 아니야. 이름도 없는 사제총에 맞아 죽었어. И таким образом его убили. 진짜 여러분. 김정은 문 안 연다고 여러분 지랄 발광할 것 없어요. 그분의 시간표 다 있어요. Подождите, пожалуйста, потому что 여러분이 даже 할 для 건 Ким Чен Ына 하나밖에 есть 없어요. время, и вы должны просто подготовить самих 지금 себя. 여러분 교회 상태가 이런데 북한 문 열려 보세요. 사기꾼 목사들이 다 갈 텐데. И если сейчас Северная Корея откроется, все лжецы пастора, они лживые пастора пойдут туда. 아니 뜻을 풀어서 예수가 그리스도라고 말을 하는 우리와 함께하는 그 메시지를 전달할 목사들이 없는데 어떻게 문을 엽니까, 여러분? Если нет пасторов, которые действительно могут нести истину, то, что Иисус есть Христос, зачем эти двери откроют? 문을 열어봐줘야 더 오히려 재앙이지. Наоборот, если двери откроются, еще большие бедствия придут. 그래서 우리 렘넌트들이 일어나야 된다니까요. Поэтому наши ремнанты, они 우리 должны восстать. 그루트기들이 일어날 때까지 우리는 기다려야 되는 거예요. И наша молодежь, ремнанты, они должны восстать. Поэтому 아니 мы должны 함께하는 подождать. 그분의 메시지도 전달하지 못하는 인간들을 보내면 어떻게 되겠어요? И зачем мы должны 약탈자들이지. отправлять людей, которые лжесвидетельствуют? 그래서 하나님이 문을 안 여는 거예요. И поэтому Бог не открывает двери. 정말 참담해요 어느 때는. 가슴이 아플 정도로. Действительно сложно. 왜 그렇게 목사님들이 저럴까? Почему же 드라큘라로 пастора, 변했을까? они ведут себя как Дракула? 나는 과거에 진짜 드라큘라였어요. И я действительно был Дракулой. 근데 в 지금은 прошлом. 예수가 그리스도라는 이 비밀 하나 만난 이후부터는 드라큘라 쪽으로 가고 싶지를 않아요. 0.01%도. И на самом деле, потому что я встретился со Христом, я не живу прошлым даже на 하나님의 1%. 성령을 힘입어 네 속에 있는 더러운 저주 영들을 내어 쫓으면 하나님 나라가 너희 안에 임하게 된다. Если исполнившись Духом Святым, мы будем изгонять нечистых духов, то Царствие Божие придет на вас. 여러분 적어도 복음 운동에 생을 거는 삶이 있어야 될 거 아니에요. Как минимум, мы должны отдавать свою жизнь за евангелизацию. 그래서 고린도전서 9장 27절에 어떻게 복음 운동에 생을 걸었느냐? И как же эти люди, 1 Коринфянам 9:27, они отдали жизнь ради Евангелия. 내가 내 몸을 바꾸려고, 내가 내
옛사람의 운명을 바꿔버리면 된다. Мы должны просто усмирять и порабощать тело мое. 여러분, 복음 운동에 여러분의 생을 걸지 아니하면 버림을 받는 거예요. Если мы не отдадим свою жизнь ради Евангелия, то 전쟁이라는 두려움, мы 그 останемся 공포에 여러분이 из-за страха войны. 휩쓸려 가는 거예요. И с страхом мы будем действовать. 고린도전서 15장 31절에 1 Коринфянам 15, 어떻게 우리가 살아야 되는 31. 방법을 알려줬잖아요. И Бог указал, как мы должны жить. 내 일보다 나 중심으로 살게보다 나로 살지 말고 하나님의 나라와 그 의를 위하여 날마다 너는 죽어라. Я каждый день умираю, свидетельствуюсь в том похвалою ваши братья, которые 그래서 имеют во 마태복음 Христе 6장 Иисусе. 33절을 갖게 되는 거예요. И поэтому мы имеем Матфея 6:33. 그래서 미라클 학교가 1천망대가 세워지면 드디어 북한은 문이 열려요. Если мы откроем филиалы школы Miracle OK School во всех 지금 странах, 북한 문 тогда двери 열리면요. откроются в Северной 일단 Корее. 김 목사는 복음 운동 안 해요. И если двери в Северной Корее откроются, я сначала не пойду. 차 끌고 무한정 달리지. 예, 아프리카까지 간다니까. И я пойду даже до Африки. 그래서 아프리카에서 또 한 달씩 실컷 놀다가 또 한국 또 와요. После того, как я побуду там месяц, я возвращусь в 맨날 Корею. 그 짓만 하다가 돼질 건데 뭐 김석원. И что же случится с пастором Ким Сукон? 어쩌면 하나님은 내 체질을 잘 아시고 저렇게 문을 닫아놨을까 희한해요. И поэтому Бог, зная меня, и не открывает эти двери. 여러분 김석진 목사님이 여기 있을 것 같아요? Думаете, то, что пастор Ким Сукон будет 벌써 здесь? 여러분, 예, 그 다 떨어진 차라도 끌고 갑니다. Он хотя бы 거기다 이불 возьмет 싣고 то, что у него осталось. 뭐 из 전도할 것 машины 같아요? и 안 уедет. 해요, 안 해. Нет, 막아놓으니까 지금 여러분 갈 데가 없어서 다락방이라도 뛰는 거예요. потому что двери закрыты, поэтому нету куда-то идти. 전도 운동에 우리는 생을 바칠 렘넌트들을 빨리 찾아 우리는 세워야 돼요. Поэтому мы должны найти ремнантов, которые посвятят свою жизнь ради движения Евангелия. 렘넌트들은 기도도 얼마나 심플하고 간결하고 좋아요. Вы знаете, как они просто молятся истинно. 늙은 분들은 막 얼마나 돌아가는지 막 А вы знаете, 막 уже 내 пожилые 설교까지 다 люди, 해요. 막 они много очень говорят, даже проповедуют мое слово. 그런 분들 보내면 어떻게 되겠어요? 그 나라 망합니다. И что же случится, если мы отправим этих людей, наоборот, они разрушат всё? 세상 끝나는 날까지 너와 항상 함께 계시는 예수는 그리스도. 그분의 메시지만 전달하는 И мы должны 렘넌트 키워야 돼요. проповедовать только Слово Иисуса Христа, который пообещал быть с нами до конца этого века. И поэтому мы должны воспитывать ремнантов. 저도 1시간 20분짜리 메시지를 들어보면요. 참 개것 던진만 한 메시지들이 얼마나 많은지요. Вы знаете, очень много проповедей, которые неправильно проповедуют. 너무 헛소리가 많이 들어가 있는 거예요. 개소리가 많이 들어 있고. Ненужных очень много слов, много. 막 부끄럽고 하나님 저를 좀 조정할 능력 좀 주세요. 이런 기도가 한두 번 나온 게 아니에요. И несколько раз просто есть молитвы, которые они произносят, они говорят то, что они стыдятся Бога. 그래서 영적 세계 전문가가 엑기스만 뽑았더니 23분, 25분짜리 나오고 요즘은 16분짜리로 나오더라고요. И сейчас по 16 минут эти видео евангелизации выходят. 여러분 얼마나 유치부 메시지 심플하고 간결합니까? И посмотрите, пожалуйста, 뭘? служение 아니 나와 ремнантов. 함께 하시는 그분의 메시지를 전달해야지. Они сейчас проповедуют Иисуса 무슨 다른 걸 Христа. 전달하려고 합니까? Мы не должны другое слово проповедовать. 다른 메시지를 전달하면 거기에서 봉건주의가 나오고 궁극주의가 나오는 거예요. Потому что другие идеологии, которые не причастны ко Христу, будут выходить из другого Евангелия. 다른 메시지가 나와서 유대 종교가 나오고 바리새인들이 나온 거예요.
Из-за этого из-за этих идеологий фарисеи и иудеи вышли. 그래서 메시지 전달하는 사람들은 진짜 여러분 정신 차리고 메시지 전달해야 돼요. И поэтому проповедники, они должны бодрствовать и проповедовать только Христа. 그냥 뭐 감정으로 할 일이 아니에요, 이건. Это не дается только своими чувствами, ощущениями. 여러분, 세상에 일어나는 문제가 뭡니까, 여러분? Какие же проблемы сейчас происходят в мире? 흑암 세력으로부터 공격당해서 인간의 영적인 문제가 온 거잖아요. Потому что человек, он получил духовную болезнь из-за 그래서 сил тьмы. 먼저 이것을 꺾으라고 창세기 3장 15절을 우리와 임마누엘로 주신 거예요. Поэтому Бог нам дал Бытие 3:15, Иммануил, чтобы мы 저는 могли 생각만 해도 победить это. 정말 막 저는요 이렇게 생각하다가 내가 놀래요. Я 오 진짜 удивляюсь сильно. 갑자기 막 이렇게 놀래 바삭 떨어요. 막 이렇게 떤다니까 혼자 묵상할 때마다. Я когда молюсь и медитирую, вот так вот такое случается. 정말 со мной. 창세기 3장 15절을 내가 안 받았고 목사였으면 저는 진짜 여러분 이만희보다 더 나쁜 놈이에요. Если бы я не 이만희는 получила 그래도 Христа, 시험이라도 보게 Бытие 하지. 3:15, и стал бы 성경 첨이라도 пастором, 보게 я 하지. бы даже еще злым сектантом стал бы. 저는 여러분들을 어떻게 만들었겠어요? И что же я вас заставлял бы делать? 참 상상을 해도 내가 혼자 막 희죽희죽 웃고 있다니까 내가 상상을 해. Я просто думаю и смеюсь над этим. 우쩌구리 벗읍시다. 아랫돌이 내립시다. 막 이러면서 돌아다니면 어떡할 거예요, 그거? Если бы я вам 그러면 что-то 그런 другое 것만 говорил 좋아하는 영들이 делать. 나를 또 따라와요. Если бы я 인간은 не проповедовал Христа, 영적인 존재라. и люди, они духовные существа, и другие люди будут идти за мною. 예. 아니면 콧구멍만 내가 휘비파는 식으로 사역을 한다. 그러면 콧구멍만 갖다 대가지고 그 콧구멍만 휘벼주면 따라오는 인간들이 있다니까. И 그게 если бы 영적 я, 문제예요. например, сосредотачивалась только на носе людей, то они бы тоже люди пришли бы, потому что люди, они духовные существа. 그래서 반드시 인간은 영적인 문제 해결하는 하나님의 능력을 소유하고 있어야 인간은 살게 되는 거예요. И поэтому человек, он должен иметь Духа Святого для того, чтобы победить 여러분. эти силы тьмы. 아니 누가 인간을 불행하게 했습니까? Кто же сделал человека несчастным? 그게 성경에 기록돼 있잖아요. Об этом сказано в Библии. 누가 까를로스 장로님을 불행하게 했을까? Кто сделал пресвитера Карлоса несчастным? 이게 창세기 3장이에요. И это и есть Бытие 3. 지금 다 여기에 여러분이 지금 플랫폼화되어져 있어요. И у всех сейчас, 네. все находятся в Бытие 3. 지금 이거 가지고 사람들이 신앙생활에 주요하고 И люди, они веруют даже в Бога через это. 이기주의, 이기심, Эгоизм. 하나님 노릇을 내가 하고 있는 거예요. Они притворяются, чтобы взять место 자신이 Бога. 하나님이에요. Они делают себя, самих 그래서 себя Богом. 하나님을 심부름시키잖아요. 주시옵소서, И поэтому 내놓으시옵소서, они требуют от Бога. 역사하옵소서. Дай мне, дай, Господи. 주여 하면 빨리 문을 열어. 막 이런 식이잖아요. Открой двери для меня. И так вот и они приказывают Богу. 참 미안하죠. 뭘 Это 맡기지도 так 않은 놈이. интересно. 어? 자기 자신이 지금 창조주 노릇을 하면서 하나님을 심부름시키고 있는 이 창세기 3장이 여러분 몸에 지금 플랫폼화되어 있다니까. И люди, они живут в Бытие 3, и они таким образом приказывают Богу. 그래서 이 땅에는 나 중심으로 떠들고 힘쓰는 놈한테 다 잡혀 있는 거예요. И поэтому и они находятся под игом сатаны. 예, 창세기 3장에 잡히면 어떻게 되냐? 사람이 떠들고 감지르고 막 힘을 써요. И поэтому и люди, которые находятся в Бытие 3, они усердствуются, они хотят своими усилиями что-то сделать. 거기에 우리 같은 사람들은 끌려다니면서 노예되는 거예요. И поэтому и люди попадают в рабство сюда. 그래서 사람들은
종신 계약을 맺는 거예요. И поэтому они 교회 속에. пишут даже контракт. 그 제가 옛날에 한 번 이야기했잖아요. 하늘산 기도원에 갔더니 И я же вам рассказывала, я пошел в молитвенный 할렐루야 дом. 할렐루야 할렐루야. 오늘 먹지 않고 부러지는 놈은 뭐요? 먹지 않고 부러지는 놈은 뭐요? 막 이래요. И этот пастор говорит: аллилуйя, аллилуйя, кто же сегодня... 처먹고 부러지는 날이 되기를 주의 이름으로 축원합니다. 막 이래. И он 나 그때 говорит, 안 먹고 부러지졌거든. и он говорит то, что... 처먹고 부러지져야 방언 나온다는 거야. И они говорят то, что они должны использовать других людей. 아, 나 진짜 무식한 말을 다 들어가면서도 아멘, 아멘 그러면서도 나는 내 고집대로 Я говорил аминь на эти неправильные слова. 안 먹고 부러지던 진짜 방언이 나왔어. И таким образом они 그래서 거기는 молятся. 이렇게 방언 검사하잖아. 다 나와서 다 방언 받은 사람들 일어서서 나오라고. Люди, которые 그러면 молятся на иных языках, они 목사님이 вышли. 해봐. 그러면 가끌라마 씨발 좋아. 딱 그런데 이거 나는 그 목사님 앞에 проверяет 딱 этот 섰는데 해봐 그러는데 안 나와. И у меня не 다시! получилось молиться на иных языках перед этим пастором. 이래가지고 결국은 내가 이천성 목사님 그 방을 두드렸어. И поэтому я пошел к другому пастору. 저는 왜 방언이 나왔다고 들어가냐고. Почему я молюсь иногда, и иногда не получается молиться на иных языках? 그랬더니 내 얼굴을 가만히 보더니 너 금식하냐? И он спросил у меня: ты постишься? 예. 금식하면서 сказал, да. 부르짖었더니 방언이 나왔어. 힘이 없어서 안 на와. У тебя нет сил, поэтому 이러는 ты 거야. не можешь молиться. 처먹고 해, 처먹고. Поэтому ты должен хорошо покушать. 딱 돌아서는데 진짜 내가 어떻게 하다가 이렇게까지 망했을까? И я подумала, почему же я опустился до этого момента? 내가 왜 이런 모양으로 전락했을까? Почему я нахожусь в таком плохом 눈물이 состоянии? 확 도는 거예요. Я так начал думать. 이게 교회인가? Это есть церковь? 이게 하나님을 온전히 믿는 일인가? Нужно ли так на самом деле верить в Бога? 수많은 갈등을 하다가 방언은 그래도 내가 받아야 될 거 아니냐? И думая, так раздумывая, я 그때는 решил 방언이 하나님 получить 체험하는 иной язык. 일이니까. Потому что впервые я это 그래서 진짜 испытал. 처먹고 했네. И поэтому, 처먹으니까 배가 부르니까 после того, как я объелся, 자꾸 잠만 покушал, 와. и я 나는 захотел 이상하게 заснуть. 처먹으면 안 되더라고 기도가. Наоборот, после того, как я много поем, у меня молитва не получается. 그래서 또 다시 금식으로 돌렸어. И поэтому обратно я начал поститься. 하나님 안 만나면 나 이제 죽습니다. 그래 밧줄을 나무에다 걸어놓고 정말 하나님 한 번만 나 만나게 해주세요. И поэтому я начал молиться Богу, чтобы... 아무도 저에게 뭐 하나님 스트레스 만나는 길을 말해준 사람이 단 한 명도 없어요. Потому что не было ни одного человека, который 도대체 показал бы путь 어떻게 встречи с 하나님을 Богом. 만납니까? Как же мы встречаемся с Богом? 성경에 보면 다 하나님 만났는데 Потому что в Библии 왜 이 все 땅에는 하나님 встречаются с 만날 길이 Богом. 없을까? Почему в этом мире 하나님 нет 만났다라는 사람들을 встречи с 만나보면 다 진짜 맛이 갔어 사이코야. Все люди, которые говорят, что они 또라이 встретились 아니면 с Богом, 사이코야. они ведут себя неадекватно. 내가 그런 사람들을 따라갈 수는 없잖아. Я же не могу следовать за этими людьми. 그래서 오죽하면 하나님을 만나보고 싶어서 모든 삶을 포기하고 베드로처럼 어부가 돼야 되겠다 해서 그렇게 저 초도라는 섬으로 간 거예요. И поэтому я подумала, что для того, чтобы встретиться с Богом, я должен оставить все, и я должен стать рыбаком, как Петр. 그래 거기 갔더니 타인이 지구 역사의 그 섬에는 지구 역사에 도시 사람이 온 얼굴을 처음 본 거예요, 그 사람들이. И я поехал в остров, и все люди, они увидели впервые городского человека. 이래가지고 거기에서 복음을 전했잖아요. И я начал 예수님을 евангелизировать. 하나님을 못 만난 게 또 복음을 전해요.
Я не 복음이 아니고 그냥 встретился с Богом, 예수님이지 예수님 사랑. но это была любовь к Иисусу. 나는 이 복음이 능력이라는 자체를 몰랐어요. Я не знала, что Евангелие 복음은 есть сила. 현재 진행형이요, 현재 지금 응답의 역사라는 걸 몰랐다니까. Я не знала то, что Слово Божье и Евангелие живое 그냥 действие 예수님 сейчас. 모든 사람이 부르면 구원받는다고만 생각했어요. 그냥. Я думала, то, что все призванные к Иисусу, они спасаются. 그래서 전도했는데 Поэтому я евангелизировал. 이틀 밤 지난 후에 귀신 들린 여자가 와가지고 자기 친정 아버지를 두드리 패고 방에다가 쳐놓고 도대체 우리 아버지한테 예수 전달하는 놈이 누구냐고 나를 이제 찾는 거예요. 그 마을에 와서. И после 2 ночей, которых я там провел, одна бесноватая женщина ко мне пришла и сказала, кто же евангелизирует моему отцу. 그래서 저를 그 마을 청년들이 자기 친정 아버지한테 예수를 전달했다고 그래가지고 드디어 그 마을에 이제는 재앙이 오기 시작한다고 해가지고 나를 묶어서 통통배에다가 밧줄에 감아서 끌고 가 다녔어. И вся молодежь этой деревни собралась и была против меня, потому что я евангелизировал этому человеку, и они связали меня и положили в лодку. 그때 저 사람 저러다가 죽겠다. 우리 죽이면 안 된다. 그래서 살려주자 해서 그 마을 청년회장 김경석 씨가 저를 살려준 거예요. И лидер этой деревни Ким Гёнг Сок, он спас меня, потому что подумал, то, что я могу умереть. 그리고 세워진 교회가 거기에 예미교회라는 거예요. И первая Еми церковь, название этой церкви Еми. 그 초창기에 우리 예수사랑교회 내가 개척 멤버들 됐고 거기 몇 번 갔었어. Я съездила несколько раз с нашими прихожанами в эту церковь. 그런 일을 해도 내 마음에 해결이 안 되는 거예요. Даже в такие моменты я не смог разрешить проблемы мои. 장애인을 공동체를 해봐도 해결이 안 되고 Даже если я работала в сообществе инвалидов, служение для 연약하고 инвалидов, 무너진 я не 자들을 разрешила. 위해서 살아도 해결이 안 되고 Даже если я жил с немощными людьми, я не разрешил свои проблемы. 그러다가 제가 복음을 만난 거예요. И поэтому после этого 누가 я 나를 불행하게 встретился с 하느냐. Евангелием. И я 이걸 말해준 교회가 다락방이에요. И Таракпан — это церковь, которая сказала, кто 왜 же сделает меня 인간이 несчастным? 불행하냐? Почему человек несчастный? 원죄. Из-за 하나님 первородного 떠난 греха. Потому что люди отошли от Бога. 하나님을 떠난 사탄의 죄권세. И сила сатаны, которая заставила 이걸 отойти людей от Бога. 기존 교회들은 인정을 안 해요. И другие церкви, они не принимают это. 이건 옛날 이야기가 아니라 지금도 진행형이에요. Это не прошлая история, но сейчас тоже происходит. 여러분 몸에 В ваших телах. 로마서 7장 17절부터 20절에 Римлянам 7 глава, 17 по 20 стихи. 바울도 이걸 발견한 거예요. Павел тоже нашел это. 도대체 누가 우리를 불행하게 만드는가? Кто же делает нас несчастными? 그냥 자기들은 하나님 믿으면 된다고 생각했던 거예요. Они думают, что они должны просто веровать 그래서 в Бога. 성전 중심으로 그냥 모여서 예배하고 찬양한 거예요. И поэтому они в храме собирались и служили Богу. и 결국은 восхваляли. 예배하고 찬양했던 사람들이 예수를 잡아다가 십자가에 И 죽여버렸어요. люди, которые поклонялись Богу, они распяли Иисуса Христа на кресте. 또 예수가 그리스도라고 하는 자들을 잡아다가 감옥에 보내고 여러분 여러 가지 어려움을 주었는데 그 중에 한 사람이 바울이었어요. И все люди христиане, они были гонимыми, они были в разных плохих ситуациях, и Павел был одним из тех. 사도행전 9장 4절에 День святых апостолов 9:4. 사울아 네가 어찌하여 예수가 그리스도라고 하는 자들을 핍박하고 박해하느냐.
Савол, Савол, что ты гонишь меня? Что ты 그렇게 гонишь 말씀하지 людей, 않았어요. которые веруют в Иисуса? 사울아, 사울아, 네가 어찌하여 나를 박해하느냐? Савол, Савол, что ты гонишь меня? Он сказал. 네가 하나님이 함께 하다고 하는 그 창세기 3장 15절을 왜 박해하느냐? Почему я должен принять Иисуса Христа? 왜 Ефесянам 버리느냐? 15. 왜 무시하느냐? Почему ты гонишь 왜 나를 죽이려고 하느냐? 또 Иисуса Христа? Почему 이 ты 말이에요, хочешь 지금. убить меня? 드디어 만난 거예요. И наконец-то Савол встретился с Богом. 우리를 구원하려고 오신 그 하나님의 아들을 유일하게 만난 거예요. Сын Божий, который пришел для того, чтобы спасти нас, он встретился с ним. 창세기 3장 15절 하나님의 아들이 우리 몸속에 없으면 우리는 사는 게 더러워요. Если Бытие 15, Иисус Христос не будет 진짜 в нас, 더러워요. мы будем очень 진짜 нечистыми, 잔인해요. нечестивыми. Мы будем очень жестокими. 엘리트일수록 잔인하고 성공할수록 잔인해요. Даже если преуспеваем, еще больше станем 그래서 жестокими. 하나님이 갈릴리 사람들을 부른 거예요. И поэтому и Бог призвал галилеянинов, 갈릴리 사람들이 아니면 못 알아듣는 메시지예요. потому что только они могли 그래서 слышать и 여러분들을 понять это слово. 여러 가지로 무시도 당하고 전쟁에 휘말려서 고통도 당하고 이런 사람들을 불러다가 하나님은 지금 뜻을 풀어 예수는 그리스도 그걸 알아듣게 하는 거예요. И поэтому через эти гонения, через эти страдания Бог призывает вас, чтобы вы могли понять то, что Иисус есть Христос. 그래서 여러분들이 먼저 알아듣고 난 다음에는 이제 빌립 같은 내시들을 탁 예비해 놓고 만남을 주는 거예요. И поэтому, после того, как мы понимаем, через этих людей, как Филипп, он дает такие встречи. 그래서 복음을 탁 알고 여러분이 예수가 그리스도라는 그 내용을 알게 되면 여러분이 진짜 최고의 지상에 멋있는 그리스도인이라고 하는 거예요. И после того, как вы действительно знаете, кто такой Иисус есть Христос, и если вы знаете это Евангелие, тогда вы станете самыми прекрасными христианами. 누가 인간을 불행하게 하고 누가 교회를 파괴시킵니까? Кто же делает людей несчастными, кто же разрушает церковь? 누가 여러분의 자녀들, 이 후대들을 망가뜨립니까? Кто же разрушает новое молодое поколение? 사탄의 역사입니다. Это и есть работа сатаны. 이걸 여러분이 인정해야 창세기 3장 15절 응답의 증인이 되는 거예요. Только тогда вы примете это, вы станете свидетелем Бытия 3:15. 이 말 못 알아듣는 사람들이 유일하게 목사님들이에요. И пастора, на самом деле, они не могут понять это слово. 이미 목사님들은 이렇게 각인된 상태로 하나님이 만들어 놔 버렸어요. Потому что они родились такими. 그래서 이 불신자 상태로 각인된 목사님들이 치료한다고 지금 교회를 세운 거예요. У них есть неверие, но все равно они пытаются построить церковь. 불신자 상태로 각인된 목사님들이 지금 부흥사가 되어져 있고 성경을 가르친다고 지금 돌아다니는 거예요. И люди, которые не веруют в Бога, пастора, они идут для того, чтобы учить Библии. 그래서 성도들은 잔인해져 가는 거예요. И 그래서 поэтому 교회가 прихожане 싸움이 일어나고 станут 분쟁이 жестокими, 일어나고 становятся такими жестокими и ругаются между собой. 그래서 불신자 상태로 각인된 목사들이 세운 교회들은 점점점 교회가 무너지기 시작하는 거예요. И церкви, которые построены неверующими пасторами, они разрушаются. 그게 예루살렘 교회잖아요. Они распадают, как 그게 이제 러시아 Иерусалимская 교회들이잖아요. церковь. Это и есть церковь 우크라이나 России. 그 전체 이제 교회들이 다 무너진 거예요. И такие вот церкви, как в 유럽 Украине, 교회들이 они 무너졌잖아. разрушаются, как и в 미국 교회가 Европе, 지금 무너졌잖아요. и в Америке 여러분 тоже. 미국 교회가요, 여러분 10억만 있으면요 한 5,000평짜리 교회를 가져요.
Если у них есть хотя бы 10 그 миллионов, 정도 가격이 떨어졌어요. денег, они могут. 예. 그래서 그러다 온갖 может 지금 купить 사이비 이단들이 지금 교회 구입하고 있어요. И поэтому сектанты идут и покупают эти церкви. 할머니들 20명 나와 있는데 뭐. Потому что 교회가. только 그 속에서도 싸워요. пожилые люди остались там. 무슨 힘이 있다고. 이빨 다 빠져가지고. Не осталось даже никакой силы. 여러분 오래 사는 것도 이거 큰 재앙이에요. И это и есть бедствие, когда люди долго... 118살 먹은 할머니 봤는데요. Я встретился с 아우, бабушкой, 저렇게는 안 которая 죽어요. живет 저렇게 오래 안 살아야 118 되겠다. лет. 난 막 절대 오래 살 생각하지 말고 복음 운동하세요. Поэтому она тоже сказала, то, что она не хотела так и жить. И 너무 я 흉측한 благословляю, 거예요, чтобы 너무 вы 흉측해. занимались евангелизацией. 네. 118살 먹었으면 뭐해? 너무 사람이 흉측한데. И что же, какое же добро от этого, даже если 그런 мы 모습으로 живем 그렇게 так? 오래 살면 뭐 할 거예요? И таким 밥만 вот, 먹고 살다가 видом, 죽는 зачем так долго жить? 짧은 생애라도 하나님의 일을 하시다가 가세요. И поэтому я вас благословляю, чтобы вы занимались больше 그러려면 работой. 이거 빨리 Пока вы 무너뜨리세요. 불신자 живете. 상. И поэтому вы должны разрушить 진짜 это состояние 이거 неверующего 무너져야 человека. 돼요. Мы должны 네. это разрушить, это неверие. 어떻게 해야 하는가? И что же мы 하나님이 должны сделать? 인간에게 해결할 수 있는 문제를 어떻게 해요? 해결하기 위해서 뭘 보냈어요? 하나님이 И Бог кого отправил для 네? того, чтобы мы могли разрешить эту проблему? 그리스도를 보낸 거예요. Бог отправил Христа. 예. 그래서 이 그리스도 속에는 참 왕이라는 요한일서 3장 8절에 마귀의 일을 멸하는 게 들어 있어요. И Христос есть истинный царь. 가난. 1 Иоанна 3:8, Он разрушает дела сатаны. 가난, Бедность, 무능, 저주, немощь, 질병, проклятие, 재앙. болезни, бедствия, 자꾸 습관적 중독 이런 거 다 무너뜨리는. зависимости. Они 저는 разрушаются 진짜 했다니까요. Христом. Я действительно свидетель этого. 그분 하나님이 나의 증인이니까 나와 함께 하시는 분이에요. Потому что Бог сам 저는 свидетель. 진짜 얼마나 потому что Он со 가난했느냐면 мною. 지하철역을 그냥 뛰어넘어 다니면서 나를 잡으러 오면 막 Я 살인의 ездил 광기가 на метро без 나면서 проездного. 그러니까 나를 보고 도망가는 거예요. И люди, которые 역장들이. хотели меня остановить, я хотела их убить. 버스를 그냥 타지 않아요. Я не просто так садился в 딱 타고 автобус. 당신 뭐야 그러면 딱 모나미 볼펜 Я ему 하나 угрожал. 이거 팔로 показывая 들어왔어 왜? 막 ручку. 이래서 막 И 죽여버려. не давал, не было у меня 이런 проездного 식이었다니까, 내가. билета. 이게 Я был 없어서 таким вот 그렇지 человеком. 깔쿠리가 옛날엔 깔쿠리 상위군들이 주로 했거든. 그래갖고 자기 흉내 낸다고 또 같이 동료가 돼갖고 내가 소주도 얻어먹고 그랬어요. И поэтому мои друзья тоже такие 소매를 были. 긴 Мы 걸 하라고 выпивали 그러더라고, вместе. 이렇게 У меня 내려가지고 длинные рукава были. 그런 식으로 살았다니까 가난. И я жил в таком состоянии. 얼마나 집안이 가난하냐면 한 평 땅이 없다니까 우리 집안 땅이. У нас семья была очень нищей. Не 우리 было ни 집도 одной 우리 земли. 외삼촌들이 준 집이야. Даже дом, на котором мы 아, жили, 나 참 дяди 그런 мои дали. 무능한 우리 아버지 밑에서 얼마나 가난했겠어. Я очень жил в бедности. 마귀의 일을 진짜 멸했어요. И поэтому Христос разрушил дела сатаны. 저는 진짜요. 이 복음 가지고 황제 중에 황제가 됐어요. Я действительно стал одним из... 믿든지 안 믿든지 저는 황제예요. Даже 복음의 если 황제. вы не хотите верить, но я стал царственным священником через Христа. 진짜 시작하세요. Действительно, я вас побуждаю, чтобы вы 우크라이나를 начали. 놓고 러시아를 놓고 Молитесь 유라시아 за Украину, 전체를 за 놓고 Россию, за 마귀의 일을 Европу 꺾어보세요. и разрушайте дела 그럼 дьявола. 여러분들에게는 엄청난 만남의 연결이 시작돼요. И тогда Бог даст вам встречи. 그래서 모든 자원들을 연결시키기도 하고요. И все ресурсы они 모든 경제와 воссоединятся. 모든 문화를 다 И 연결시킬 все 수 있는 финансы, 겁니다. вся 이게. экономика и вся культура 그리고 воссоединится. 여러분은 참 선지자
어마어마한 겁니다. 요한복음 14장 6절에 길이요 진리요 생명 대신 그리스도. Иисус есть, 모든 жизнь, 길이 истина и путь. 그리스도로 열려요. Он и есть истинный священник. Через Него только открываются все 죽었던 двери. 사망의 냄새가 그리스도 들어가면 생명으로 바뀌어요. И в смерть, когда жизнь Христа вникает, человек оживает. 그렇게도 진리를 추구하던 사람이 여러분을 통해서 진리를 만나면 어떻게 되겠어요? Люди, которые ищут истины, через вас, если узнают истину, что же случится с 나만 ними? 장군은 그 진리를 알고 싶어서 여러분 30억이라는 재산을 가지고 이스라엘의 적의 나라까지 들어가잖아요. И люди, на самом деле, они готовы отдать все свое наследие для того, чтобы встретиться с Богом. 앞으로 여러분들을 만나야 개인의 문제가 해결돼질 이 영적인 문제가 있기 때문에 여러분들을 그래서 하나님이 행복자로 축복 덩어리로 불러주는 거예요. Потому что и поэтому Бог, Он всех вас призвал и сделал благословением для других, чтобы вы, встретившись, вы 그래서 евангелизировали. 다민족들은 자꾸 돈을 벌려고 하지 말라라니까. И поэтому все иностранцы, пожалуйста, не пытайтесь 나는 делать 아무리 деньги, 내가 зарабатывать деньги. 내가 가난해도 저는 진짜 하나님의 일을 먼저 선택했어요. Даже если я был очень бедным, я выбрал Божью 마지막 работу. 남은 돈을 신학교 등록금 갖다 냈어요. Оставшиеся мои деньги 그리고 я 굶고 отдал за учебу. 불도 안 떼고 теологии. 신문지 깔고 맨바닥에서 잤어요. И даже у меня не было ни подогрева, ничего, я только на полу 진짜 лежал. 하나님이 나를 아신다니까요. И Бог действительно знает меня, 단련하신 후에 너는 정금같이 나으리라. потому что Бог пообещал то, что Он будет со мной до конца этого века. 여러분 배가 불러간 것처럼 배를 내밀고 다녔었다니까. 물만 야. 먹고 살면서. Я только пил воду и не ел ничего, и показывал, как будто я что-то 나하고 ем. 함께 다녔던 내 동료들이 지금 와서 나한테 부끄러워서 나한테 연락을 못하고 부끄러움도 필요 없이 나한테 연락하는 사람들이 있다니까. 돈 빌려달라고. Есть коллеги, которые прежние, они звонят мне и просят денег. 걔들 잘 먹을 때 나는요 물 먹고 금식기도 하면서 산에서 기도하고 있었거든요. Потому что когда они ели, пили хорошо, я постился, молился и ничего не ел. 걔들은 주간 야간 할 것 없이 공부하는데 나는 인쇄소 같은 데서 여러분 알바 뛰고 와가지고 저녁에 공부했어요. Они ничего не делали, только учились, но я днем подрабатывал, а ночью учился. 그리고 밥 먹는 시간에는 바로 그냥 성전에 들어가서 신학교 성전에 들어가서 거기서 기도했어요. И во время обеденного перерыва я ходил в церковь, чтобы молиться. 어떻게 하면 하나님 일을 할 수 있습니까? И как же мы 도대체 можем 내가 делать 무엇을 해야 работу 됩니까? Бога? Что же 무엇을 я 도와야 должен 됩니까? сделать, Бог? 끊임없이 물었어요. И я спрашиваю 하나님 его, 만나는 길이 뭡니까? как же я смогу встретиться с 인간에게 Богом? 왜 불행이 찾아오는 겁니까? Почему человек 왜 나는 счастлив? 이렇게 행복이 없습니까? Почему 왜 я 나는 несчастливый? 허민궁 저 영국 그런 궁에서 태어나지 왜 Почему я 골짜기에서 не 태어나갖고 родился в царской семье? 진짜 루 목사님 그러잖아요. 무주구천동 굉장히 최고 좋더라고. И все говорят, наоборот, вода самая лучшая. 제가 Я 여기서 пил много 태어났습니다. воды. 내가 말씀하니까 좋은 데서 태어났구나. И тогда мне сказали то, что я родился вот в хорошей земле. 진짜 하나님 만나는 길. Действительно, 저는 путь встречи с Богом. 말씀으로 만나버렸어요. Я через Слово Божье встретился с 환상으로 Богом. 본 게 아니라 상상이 아니라 그냥 Я 말씀으로 не видел никаких 하나님 만났어요. видений. Я встретился с Богом 오늘 через 그렇게 확신 Слово. 가져보세요. 이 Поэтому вы 확신을 должны 이놈이 иметь 안 эту 주는 거예요. уверенность. 그래서 여러분이 마귀를 진짜 멸해버리면 확신이 와요. И действительно, вы 힘이 должны 와요. разрушить тела дьявола. 진리라는 걸 Тогда вы 알게 будете иметь уверенность 그러면서 верой 참 и будете иметь 제사장 истину. 이게 마가복음 10장 45절 정말 대단한 겁니다. 이게 야, 이 그리스도는 Марка 10:45. 로마서 8장 2절 죄와 사망의 법에서 해방되는 거잖아요. И мы переведемся от смерти в жизнь.
그래서 하나님께서는 римляна 그리스도를 8. 주시려고 마가복음 3장 13절 15절에 자, 보세요 여러분 부르셨잖아요. И Марка 3, 13-14, Христос пришел к нам. 창세기 3장 15절 그 하나님이 원하셔서 부르는 자들이 있어요. И Бог, Бытие 3:15, Он призвал сам нас. 그리스도만 알아듣는 제자. Люди, ученики, которые знают 자기와 только, понимают 함께하는 только Христа. 그분을 전달할 수 있는 메시지를 가진 자. И люди, которые имеют Слово Христа. 사도행전 4장 12절에 천하의 구원 얻을 만한 다른 이름이 없다라는 것을 외칠 수 있는 자. И люди, которые могут сказать слово «деяние» 4:12, то, что нет другого имени под небом данным человеком, который надлежало бы нам спастись. 목회에 관심이 없고 전도도 하며 귀신을 내어 쫓는 자. Люди, которые хотят проповедовать и изгонять бесов. 이 사람을 쓰는 거예요. И Бог использует таких людей. 그래서 사도행전 3장 6절에 은과 금은 내게 없어도 이젠 괜찮다. И поэтому Деяние 3:6 нет ни серебра, ни золота, и все. 내게 있는 그리스도는 만물을 복종케 하는 이름이다. Петр сказал: серебра и золота нет у меня, а что имеет, даю тебе во имя Иисуса Христа, потому что у него есть все. 어마어마한 겁니다, 여러분. И это большое благословение. 이것이 지금 여러분의 것이 된 거예요. И это стало нашим. 하나님의 것을 여러분에게 지금 주신 거예요. И Бог дает эти все 그래서 전쟁이 благословения 났다 нам. 해서 여러분 막 호들갑 떨 필요도 없고요. И 괴로워할 поэтому 일도 мы не 없어요. должны печалиться из-за войны. 여러분이 먼저 예수에 대하여 준비해 놓으세요. И поэтому мы должны сначала самих себя подготовить со Христом. 그래야면 여러분 어떤 일이 일어났냐면 Что же 로마서 произойдет? 16장 20절에 적어도 이 수준이 돼야 될 거 아니에요. И мы должны прийти на это место. 사탄을 너희 발 아래 상하게 하시리라. И сатана придет, мы победим сатану. 사탄을 무릎 꿇게 만드는 기도의 망대 사람 앞에는 예수 그리스도의 은혜가 있을지어다. Божий мир сокрушит сатану под ногами вашими вскоре. Благодать Господа нашего Иисуса Христа с 이 вами. 제자가 되면 하나님이 움직이는 거예요. Если вы станете такими учениками, Бог будет действовать в вас. 누가복음 10장 19절에 바로 От Луки 10. 모든 원수를 제하는 능력을 사용하는 제자만 되면 하나님은 만남의 문을 열어요. Если мы будем разрушать дела дьявола, Бог откроет встречу 그래서 для 제가 нас. 우리 김석진 목사나 우리 교육자들 회의할 때마다 그러잖아요. 앞으로 예수 사랑 교회는 어마어마하게 사람들이 몰려온다. И поэтому, когда я каждый раз веду 우리 встречи с нашими 중직자님들한테 пасторами, 그러잖아요. 그릇 준비해야 со 된다. слушателями, я говорю то, что очень много людей придут в нашу церковь, и они должны быть готовы. 왜? Почему? 나와 함께하는 창세기 3장 15절 그리스도를 전달할 수 있는 메시지를 가지면 하나님이 이곳에 부어버리는 겁니다. И поэтому, если мы будем иметь слово Бытие 3:15 Иисуса Христа, Бог сам отправит этих людей. 그래서 교육자님들이 이걸 준비하고 있으면 그 교육자에 딱 맞는 영혼들을 붙여주는 거예요. И поэтому, если служителя, они будут готовиться, и эти люди придут. 근데 교육자님들이 돌아다니고 쓸데없는 일에 계속 휘말려 보세요. 죽는 날까지 열매가 없어요. Однако, если служителя, они будут просто так жить, тогда у них не будет плодов. 곧 죽을 겁니다. 그럼 Таким образом, подойдет конец. 모퉁이 돌을 버리면 그리스도를 버리면 거기에 우리가 걸려들어 버리고 거기에 다치는 거예요. 이제는. 그래서 빨리 여러분이 정신을 차려 줘야 돼요. Поэтому мы должны бодрствовать и сосредоточиться на Христе.
오늘 그리스도인의 비밀을 갖기를 축복합니다. Я вас благословляю, чтобы вы имели тайну христианина. 그래서 전도 현장에 들어선 자들은 바로 현장을 장악하기 위해서 사탄을 꺾어버려야 돼요. И поэтому все, которые ведут евангелизацию, должны разрушить сатану для того, чтобы 어떻게 обладать этим 사탄을 местом. 꺾습니까, 여러분? Как мы можем разрушить сатану? 부활하신 메시지를 붙잡으세요. Мы должны нести это слово воскресения. 이게 감람산 언약입니다. И это и есть совет Божий. 부활하셔서 우리에게 메시지를 남겼어요. Потому что 모든 после 족속으로 воскресения 가서 Христос оставил 제자를 нам это 삼아라. слово. Идите во все народы, 성삼위 проповедуя 하나님의 во имя 영, Отца, Сына и 성령, Святого Духа. 그리스도로 답을 주고 Именем Иисуса 체험하게 Христа 해라. должны выдавать ответы, и чтобы они могли испытать Бога. 그리스도는 하늘과 땅의 모든 권세를 가지신 분이다. Потому что Христос имеет всю власть на земле и на небе. 만민에게 가라. Идите во все 제자가 народы 세워지면 и 만민에게 сделайте всех учениками. 자연스럽게 가게 될 것이다. Таким образом, Бог будет вас. 그래서 저는 우리 예수사랑교회 기존 하던 교회를 내가 사기꾼이었으니까 이제 우리 헤어지자고 하고 새롭게 시작했잖아요, И 교회. поэтому я начал церковь заново нашу. 그래서 오직 제자만 지금까지 찾아 세운 거예요. Поэтому я находил только учеников, которые здесь собрались. 우리 김석진 같은 저런 좋은 제자, 예, 망대를 계속 세우는 거예요. И ученики, как наш пастор Ким Сук Чин. 빈 시간만 있으면 성전에 와서 기도하고 Когда у него есть время, он приходит в церковь и молится. 이런 제자를 세우면 그 시스템에 따라서 저는 만민으로 가는 거예요. И если такие ученики соберутся, я могу им пойти. 그래서 200만 마일을 евангелизировать 이상 до края 지금 земли. 다닌 거예요. И поэтому я побывала. 조용히 다니면서 딱 하나요. 망대 세우는 일밖에 안 해요, 저는. Я только занимался евангелизацией. 뭐 부흥하고도 관계 없어요. Я не хотел делать 돈 воскресенье. 이런 문제하고 아무 상관없어요. Это не зависит от денег или 만민에게 ещё 가서 чего-либо. 뭐 하느냐? 치유만 시키면 돼요. Я встречался с ними и исцелял их. 들어주고 Я их 인정해 слышал. 주고 Я их 같이 принимал. 아멘해 주고 Я вместе 같이 молился. 노땡큐 해 주고 Аминь. 이거 하는 거예요. 만민에게 가서 Я 치유시켜 줘야 шел 될 거 아니에요. ко всем народам. 영적인 문제를. И они должны получить исцеление от 그래서 духовных 우리 проблем. 김경철 목사 같은 사람들은 알 거예요. 내가 중국 가면 뭐 하는지. И пастор, как Ким Кёк Чоль, они знают, что я 치유시켜줘요, 밥 делаю в 먹으면서. Китае. Я просто с ними вместе общаюсь, обедаю и 그리고 исцеляю. 모이면 그들을 손잡고 같이 기도해 주고 И когда они встречаются, я вместе с ними 위로해 молюсь, 주고 взявшись 힘 за 주고, руки. Я 치유해 их 주는 거. поддерживаю. 그러면서 무슨 이야기하느냐? Что же я им говорю? 오직 성령 보혜사가 Вы 너와 항상 должны 함께 하신다. руководствоваться только Святым 이 Духом. 성령의 힘을 가져야 Вы должны иметь силу Духа Святого. 후대를 살릴 수 있다. Только тогда вы можете спасти 내 молодое 어린 양을 먹이고 поколение. 어린 양을 치울 수 있다. И только тогда вы можете воспитывать 성령의 ремнант. 힘이 없으면 돈 있는 사람들만 좋아하려다가 망한다. Если не будет силы Духа Святого, вы будете только ходить за 성령의 людьми, 힘을 которые 갖게 имеют 되면 деньги. 렘넌트를 Но 키워. если у вас есть сила Духа Святого, вы будете воспитывать ремнантов. 그래서 렘넌트들이 보여지면 그들을 조금만 도와주는 거요. 일어나 걸을 수 있도록. И поэтому, когда я вижу ремнантов, 적어도 я 걸음만은 пытаюсь 해줄 수 помогать им, 있도록 해줘야 чтобы 될 거 они 아니에요. могли встать и ходить. 적어도 우리 아이들이 분별력은 가질 수 있도록 도와줘야 될 거 Как 아니에요. минимум, наши дети должны иметь мудрость отличать и различать. 그래서 이 후대를 키우면서 어디로 가느냐? Воспитывая молодежь, 땅끝을 보는 거예요. мы идем до края земли. 이래야 사탄은 Только 무릎을 тогда 꿇는 거예요. сатана пойдет и встанет на колени. 사탄은 하나님의 것을 가지고 있을 때 우리 앞에 무릎을 꿇는 거예요. И когда мы имеем Божье, тогда сатана 그래서 встает на колени. 하나님의 성령을 속이는 자는 뭐라고 그랬어요? 갈라디아서 6장 6절 Галатам 7절에 6, 답이 7. 없어요. Что же сказано?
그래서 те, 하나님은 которые 속이는 게 아니에요. лгут Духу Святому. 스스로 속이지 말라. Вы не должны 하나님을 лгать друг другу. 하나님은 업신여김을 Вы не 받지 должны 아니하나니 обманываться. 사람이 Бог 무엇으로 поругаем не 심든지 бывает. 그대로 거두리라. Что посеет человек, то и пожнет. 그래서 부활 메시지를 계속 심는 거예요. И поэтому мы должны сеять 세상에 слово 오늘 사진 воскресения. 찍으러 갔더니 최초의 우리 망 토마스 목사님이 오신 지가 지금 15년이냐? Я посмотрел на наши фотографии и 거기에 увидел то, что пастор 최초의 Манг 인도 Томас 합숙 새가족반 받으러 온 친구가 하나 있어. уже 15 лет прошло, как он пришел в нашу церковь. 네가 최초다, 네가 최초. 얼마나 기뻤던데. 근데 다음에 해 졸업하면 빵 좀 사주려고. И я хочу его потом угостить, потому что он был одним из 이제 первых. 우리 망 목사님이 И наш пастор Манг, 이제 눈을 떴구나. теперь он открыл. 옛날부터 눈은 떴지만 Конечно, у него были уже открыты глаза. 결단력, Но сейчас 분별력, он принял решение, у него есть 판단력. мудрость отличать 이게 и 약해서 안 различать. 됐거든요. И это 이제는 очень важно. 생명을 걸겠구나. И теперь 동역자가 он отдаст 나온 свою 거예요, 우리 жизнь. 망 목사님한테. И он сейчас 이제 служитель, 잘 새가족반을 наш пастор Манг. 살살살살살살 해서 자꾸 힘을 줘야 돼요. 이제는 너가 새가족반 있으니 나한테 바쳐 이러면 죽는 거예요. Поэтому он должен служить хорошо 그게 오늘날 в базах для 교회들이잖아요. новых прихожан. 이제는 섬기는 사람이 되는 거야. Мы 우리 망 должны 목사가 그 стать 새가족반을 служителями, 깨질까봐 должны служить. 막 넘어질까봐 막 이렇게. Мы должны поддерживать людей, 너 чтобы 이제 они не 알아서 커 막 упали. 이러면 큰일 나요. Мы не должны говорить то, что они сами должны 그럼 все делать. 구천지가 데려간다니까. Тогда мы станем сектантами, нельзя 도와줘야 так. 돼요. Мы должны помогать. 그걸 부활 메시지가 진짜. И это и есть слово воскресения. 그래서 섬김을 받는 게 아니라 도리어 섬기는 자를 자 앞에는 사탄은 무릎을 꿇는 거예요. Поэтому сатана он встает на колени, когда 절대 служителя 대접을 приходят. 받으려고 하지 말고 Вы не должны 대접하려고 пытаться 해라. принимать 그래야 эту 사탄은 무릎을 꿇는 поддержку, 거예요. либо помощь. Мы должны 사탄이 наоборот 언제 무릎을 помогать. 꿇는지도 모르고 사람들은 사는 거예요, 지 맘대로. И люди, они не знают, когда сатана, он 그래서 на колени. 여기에 여러분 그리스도 속에는 5개가 들어가 있는 거예요. Во 예수, Христе есть 생명이. жизнь Христа. 간단하게 하고 마칠게요. 이제 다 끝났어. Почти вот заканчиваем. 예수 생명이. Жизнь Христа. 이게 요한복음 14장 6절에 유일한 길이에요. Иоанна 사도행전 4장 14:6. 12절에 절대 다른 거 하면 죽어요. И мы не должны, кроме 나와 того, что 함께 делать 하신 деяния 그분의 святых 메시지를 апостолов 4:12. 전달하세요. Мы должны 그게 에고 에임이에요. проповедовать Иисуса Христа, 그래서 Его Слово. 요한복음 Это есть 6장 Евангелие. 35절에 И от Луки 요한복음 6:35. 8장 12절에 Иоанна 6:35. 요한복음 10장 7절에 Иоанна 10, 11절에 11. 요한복음 11장 24절 25절에 Иоанна 11, 24, 25. 요한복음 14장 6절에 Иоанна 14, 요한복음 6. 15장 1절에 Иоанна 15:1. 그는 이 하나님을 요한복음 8장 56절에 아브라함도 믿었더라. И Иоанна 8:56. И этого Бога 생명의 даже 떡으로. Авраам веровал. 생명의 빛으로 Как Господина. 어마어마한 겁니다. 출입의 문은 그리스도밖에 없다. Как света жизни, потому что 나의 кроме 참 Христа нет ни 목자는 другой 그리스도다. двери. Потому что мой истинный пастор есть Христос. 그는 부활이요 생명이다. Христос есть 그는 жизнь и 길이요 воскресение. 진리다. Он и есть путь 그는 жизни 참 и 포도나무다. истина. Он и есть виноградница. 그분을 아브라함은 그 하나님을 믿었다. Авраам веровал в Иисуса Христа. 우리 우크라이나에서 온 우리 형제님은 이 하나님을 믿어야 우크라이나 형제님의 기도를 들으시고 응답하는 거예요. И наш брат из Украины, когда он услышит эту молитву, он 러시아에서 온 형제님도 поймет все. 아브라함이 믿었던 진짜 하나님을 나의 생명의 떡으로 나의 생명의 빛으로 믿어야 여러분의 기도를 들으시고 그 나라의 새로운 질서가 시작되는 거예요.
И даже братья из России, когда они уверуют в Иисуса Христа как хлеба жизни и света жизни, они действительно получат ответы за свою страну. 이 예수 생명이 없으면 어느 날 이게 찾아와요. 어느 날 Если не будет в жизни Христа, то 어느 в 날 один момент наступит. 찾아와서 마태복음 11장 28절의 문제가 와요. И это проблема Матфея 11:28. 수고하고 무거운 짐을 지고 헤매는 날이 와요. И придет время, когда большой груз у этих людей. 그래서 예수 생명이 들어가야 사람 속에는 예수 능력이 나타나는 거예요. Только тогда, когда жизнь Христа войдет в человека, 이 только 간단한 тогда 진리를 사람들은 지금 работа 모르고 Бога 있는 будет 거예요. проявляться. И поэтому люди должны знать эту истину. 예수만 뭐예요? 죄를 이기게 해놨어요. Только Христос может 하나님의 победить 아들만. грех. Потому что Он Сын Божий. 베드로전서 1 Петра 3장 18절에 3, 네, 18. 여러분은 알 거예요. И вы будете знать. 그리스도께서 단번에 죄를 위하여 죽으사 의인으로서 불의한 자를 대신하셨으니 이는 우리를 하나님 앞으로 인도하려 하심이라. 육체로는 죽임을 당하시고 영으로는 영원히 살리심을 받았습니다. Потому что и Христос, чтобы привести нас к Богу, однажды пострадал за грехи наши, праведник за неправедных, быв умерщвлен по плоти, но ожив духом. 그래서 예수만 능력이에요. И поэтому только Христос есть сила. 너희들이 이 세상에서 여러 가지 환난을 당하나 담대하라. Вы должны мужаться, потому что в мире будет скорбь. 예수의 능력으로 이 세상을 이겼습니다. Потому что Христос победил мир. 이렇게 좋은 예수를 Иоанна 나 같으면 이런 소리 16:33. 들으면 막 박수 치고 싶은데 왜 여러분 박수가 안 나와? Вы должны аплодировать, когда вы слышите такую 막 речь. 엉뚱한 교주 앞에서 막 이렇게 Почему люди, 정명섭이 같은 놈들한테 이렇게 하고 이거 되겠어 그게? они 그 영적인 только 병이라니까. аплодируют перед спектаклями? 끌려가는 Вы 거예요, должны перед Словом Божьим аплодировать. 어떤 교주는 여자들 이렇게 가슴만 갖다 대는 사람이 있어. Есть 그 такие 희한하대. неадекватные сектанты, они 나도 хотят 구원 안 даже 받았으면 그래 трогать 될 женщин. 뻔했었어. Наверное, 나는 если бы у 양손으로 меня 했을 것 같아. спасения не было, я бы тоже так делала, как этот сектант. 갖다 대. 그 참 희한하지. И люди тоже неадекватны. Почему они 부끄럽지도 следуют 않을까? за таким человеком? Даже не стыдятся. 그 참 이 예수 생명, 예수 능력이 없으면 그렇게 되는 거예요, Если 사람들이. жизни и силы Христа нет, то человек становится 자신도 таким 모르게 그냥 неадекватным, даже не знает 빠져버린다니까요. сам. 예. 그래서 예수만이 능력이기 때문에 여러분 Только Иисус есть 요한일서 сила. 3장 8절에 사탄을 이기는 거예요. И поэтому 1 Иоанна 예수는 능력이기 3:8. 때문에 생명의 Христос 능력이 есть 여러분 몸에 сила. 있으면 문제될 일이 없다. И нет 이걸로 никаких 끝내버려야 проблем, 돼요. если мы имеем жизнь Христа в нас. Только Христос победил сатану. 그래서 구원의 확신, 구원의 방법, 구원의 증거를 여러분이 갖는 거예요. И поэтому мы имеем уверенность, план и имеем свидетельство в нашем спасении. 그때서부터 이제 여러분은 치유가 오는 거예요. Для 예수 этого 치유. мы 참 принимаем 얼마나 исцеление 좋아요. от Христа. 영혼이 치유를 받아요. Это так прекрасно, потому что наша душа и наш дух получают 마태복음 исцеление. 8장 16절에 Матфея 8, 16. 마태복음 8장 16절입니다. Матфея 8, 16. 사람들이 귀신 들린 자를 많이 데리고 예수께 오거늘 예수께서 말씀으로 귀신들을 쫓아내시고 병든 자들을 다 고치시니라. Когда же настал вечер, к Иисусу привели многих бесноватых. 그래서 И Христос 예수가 изгнал духа злого, 그리스도라는 исцелил 말씀이 всех. 여러분 몸에 들어가야 이제는 많은 여러분의 영혼이 치유를 받는 거예요. И когда мы принимаем Иисуса Христа в наши тела, тогда мы получаем 그래서 исцеление. 말씀이 예수님의 말씀이 영혼 속에 들어가야 치유가 일어난다 이 말이에요. Только Слово Христа, когда проникает в нас, мы получаем исцеление. 그러면서 마음의 치유가 와요. 마태복음 11장 29절에 Матфея 11,
29 мы получаем исцеление сердца нашего. 나는 그리스도는 마음이 온유하고 겸손하니 나의 멍에를 메고 내게 배우라. Возьмите иго мое на себя и научитесь от меня. 드디어 이제는 쫓아내는 힘을 갖게 된다 이 И 말이에요. мы теперь имеем 영적 силу 싸움하는 그 선포 기도가 시작된다 이 для того, 말이에요. чтобы вести духовную войну. 그리하면 너의 마음이 뭐예요? 쉼을 얻으리라. И 이때부터 кротко 정신 문제가 смирен сердцем, и 해결돼요. найдете покой душам вашим. 그러면서 마음에 이제 평안해지기 시작하면서 드디어 육신 치유가 일어나는 겁니다. После того, как мы найдем этот покой душам нашим, 마태복음 мы 8장 получим исцеление. 16절부터 18절에 다 이제 여기서 해결되는 거예요. Матфея 8:16. 자, 이제 치유를 받은 사람에게 뭐가 와요? И 한번 после того, 생각해 как 봐요. получили 뭐가 люди 오겠어요? исцеление, что же происходит? 이 세 가지가 여러분 몸에서 정상적으로 이렇게 작동되어져야 응답이 오는 거예요. И только тогда, когда мы получаем это все от Христа, мы получаем ответ. 이게 없는데도 응답이 오는 사람은 나중에 무너져요. Если у человеков нет этого всего, 그래서 교회들이 У них не 이것이 получится 없으면서 응답을 받아가지고 무너지는 거예요. и поэтому почему церкви разваливаются, потому что у них нет этого. 개인들도 마찬가지예요. То же самое с людьми. 어설피 응답받고 막 간증하다가 어느 날 그 사람 안 보이잖아요. Люди не получают ответы и свидетельствуют, и в один день их нету, 사탄에게 속은 거예요. потому что они были обольщены сатаной. 하나님은 반드시 여러분 몸에 예수 생명이 들어가야 돼요. Мы должны обязательно иметь 그래서 жизнь 함께 하는 Христа. 거예요. Тогда мы будем вместе с Христом. 함께하는 사람에게는 능력이 И 나타나요. если мы с Христом 그 мы имеем 능력으로 자기 силу, 몸을 치유하는 거예요. и силой Христа мы исцеляемся. 그러면 드디어 여러분을 세계복음화할 수 있도록 범사에 형통함을 주는 거예요. И наконец-то Бог благословляет нас, 그래서 чтобы мы 범사에 могли 잘 돼요, 이 사람은. евангелизировать. 예, 기도 응답. 그래서 이 사람들은 언제나 하는 일이 항상 있어요. И они всегда 마태복음 занимаются этим. 18장 18절 Матфея 20절에 18. 두세 사람이 모이면 기도하고 예배드려요. Двое-трое собираются и молятся. 참 희한하다니까요. 두세 사람이 예수 그리스도의 이름으로 모인 곳에 기도하고 찬양하고 말씀 포럼하고 응답을 나누고 기도 제목을 나누는 거예요. Ибо где двое-трое собраны во имя Иисуса Христа, они восхваляют Бога, они свидетельствуют, они молятся. 그래서 그들 중에 내가 있다. И Христос посреди них. 나는 우리 예수님이 이래서 멋있어. И поэтому Христос 그 самый 속에 내가 прекрасный для 있다. меня. Потому что Он говорит то, что Он с нами. 이 속에 그분이 계신대요. Христос сказал, Он с нами. 이걸 응답이라고 그래요. И это и 예수 есть 응답. ответ. Ответ от Христа. 예수 응답은 참 그래서 멋있어요. Поэтому самый 두세 사람이 прекрасный ответ. 모이면 김 목사 술 안 줘. Потому что 두세 사람이 двое-трое 모이면 교회 собираются, 비판 비하냐. они пьют, они 두세 사람이 모이면 이간질, плохие 비교의식, слова, 시기 질투. они 이게 무슨 예수? завистливые и ругают 그게 других 무슨 예수 людей. 응답이요, 그래? Это не ответ от Бога. 오늘 흑암이 완전 여러분 앞에 무릎 꿇는 날이 되기를 축복합니다. Я вас благословляю, чтобы тьма настала на коленях в вашей жизни. 그래서 여러분 요한복음 16장 24절에 답이 나왔잖아요. Иоанна 16:24. 지금까지는 너희가 내 이름으로 아무것도 구하지 아니하였으나 이제는 예수 생명, 예수 능력, 예수 치유가 있었기 때문에 이제는 구해라. Потому что до этого момента вы ничего не просили, но сейчас то, что вы получили жизнь и силу, вы получили все от Бога, поэтому вы должны просить. 드디어 창세기 3장 15절 기도의 망대가 세워지는 거예요. И поэтому вы начнете молиться 완전 через 알파와 15. 오메가 되신 Потому что 기도의 Христос 망대. есть альфа и 참 омега. 놀라운 일입니다. 그래서 요한일서 3장 24절에 Поэтому 1 Иоанна 3:8. 중요한 응답이 들어있어요. 그의 계명을 지키는 자는 Ваш 주 ответ. 안에 거하고 기도 망대를 세운 사람은
주 안에 거하고 주는 그의 안에 거하시다니. 우리에게 주신 성령으로 말미암아 그가 우리 안에 거하시는 줄을 우리가 아느니라. И кто сохраняет заповеди Его, тот пребывает в Нем, и Он в Нем. А что Он пребывает в нас, узнаем по Духу, который Он дал нам. 요한일서 5장 14절에 1 Иоанна 5:14. 통역자 부인이 있으니까 우리 카를로스가 3부까지 데리고 간다 야. И 진짜 Карлос, он 큰 제자인데 우리 카를로스가. он 앞으로 является 보세요. великим 아프리카 리더가 учеником. 될 테니까. из Африки. 참 얼마나 감사한지. Я очень 완전 благодарю. 국제 결혼이잖아요. И это есть международный брак. 가장 지구상에서 큰 땅을 가진 러시아의 부인과 가장 아프리카의 큰 땅을 가진 아프리카의 사람이 만났단 말이에요. Русскоязычная жена и муж африканец, и они встретились. 예, 이건 대박입니다. 이거. Это 부지런히 очень 사인 받아놓고 자꾸 약속을 많이 받아놔. 당신 성공하면 나 뭐 해줄 거야? Вы должны друг друга 자꾸 обещания 녹음을 해놔 взять. 녹음을. Если кто-то из вас преуспеет, он должен что-то сделать. 그 약속은 반드시 해줘야 돼요. И эти обещания вы должны 헛소리라도. обязательно сделать. 사람의 약속은 Вы должны 반드시 выполнить. 지켜주고 그렇게 해주도록 돼 있어요. 법원에 가도 Даже в суде вы должны это все. 4명의 골프 친구가 있었어. Были 4 друзей, играли в 이거 гольф. 실화예요, 진짜 실제. Это на 실화. самом деле. TV에 나왔어요. По телевидению показывали. 골프를 다치고 밥을 먹는데 한 친구가 로또를 샀다고 이야기한 거예요. И после того, как они поиграли в гольф, они сели, чтобы покушать, и один из них сказал, то, что он лотерею. 내가 1등이 되면 너네들 2억씩 준다고 한 거예요. И он пообещал, если он займет первое место, он даст им эти деньги. 그러니까 그 소리를 듣고 한 친구가 그래? 그러면 내가 오늘 지금 밥은 내가 살게. 이런 거예요. И один из них вдруг сказал, если так, то я угощаю сегодня. 야, 너는 밥 사. 그럼 나는 술 살게. 이런 거야. И другой сказал, хорошо, ты тогда угощай едой, а я возьму нам напитки. 그리고 이제 끝났어. И они завершили. 근데 진짜 이 사람이 된 거예요. На самом деле этот человек выиграл лотерею. 됐는데 2개월 동안 말을 안 한 거야. И ничего не сказал им на протяжении 2 месяцев, 쥐어야 되기 때문에. потому что он должен был с ними поделиться. 근데 막 좀 같이 친구들하고 좋아해야 되는데 2억씩 주기로 약속해놨기 때문에 이걸 못하고 그냥 끙끙 앓고 있는데 양심의 가책이 된 거예요. И он же пообещал, и его совесть замучила. Он должен был отдать им. 한 친구한테 전화를 한 거예요. И позвонил друг одному. 친구야, Друг мой, 사실은 그날 밤 на самом 너희들하고 деле, 이런 약속을 했었지. ночью я вам пообещал. В 근데 эту ночь. 그날 그 주에 진짜 내가 당첨됐다. На самом 24억. деле, где-то 24 миллиона я выиграл. 그래서 내가 너희들을 사랑하는 마음으로 5천만 원씩을 보낼게 그런 거예요. И поэтому я вам передам эти деньги, но где-то 그래서 그 친구는 по 50 тысяч. 고맙다, 고마워 그랬어. И он сказал спасибо. 다른 친구가 5천만 원을 받고 왜 이것만 줘 그런 거예요. Он, получается, отдал им по 5. 너 2억 주기로 50 했잖아. 야, 그때 그냥 농담으로 한 말이지. Но, 네가 인마 2억 주기로 해서 내가 밥 산 거야 그런 거예요. но один сказал, ты должен мне дать 2 миллиона, поэтому я тебе купил 근데 이 친구가 эту еду. 끝까지 2억을 내놓으라는 거예요. И до конца этот друг ему сказал, 그래서 чтобы 이 он 친구는 2억을 안 сдержал 주겠다고 свое 하고 обещание. 포기. 이제 친구들과 관계도 끊어졌는데 어느 날 고발장이 날라온 거예요. И таким образом он не сдержал свое 법원에 обещание. 출석하라고. И один, получается, его засудил кто-то, он должен 왜 был 당신은 явиться в суде.
2억을 주기로 약속해놓고 약속을 파괴했느냐고. Почему ты не сдержал свои обещания и не дал эти 2 миллиона? 재판관이 모든 친구들 3명에게 2억씩을 주라고 망치 때린 거예요. И судья, он вынес приговор, чтобы он отдал все то, что обещал своим друзьям. 사람이 약속한 것은 반드시 지켜야 된다. И люди должны сдержать свое обещание. 하나님은 죽으면서까지 약속을 다 이루시고 죽은 자 가운데서 부활하시고 지금도 보혜사 성령으로 우리에게 영원히 함께 하셔서 예수는 그리스도 고백하게 하시는 분이에요. И Бог на самом деле сдержал все свои обещания. Он умер, Он воскрес и все осуществил. И поэтому мы и молимся, Иисус есть Христос. 우리는 응답을 받을 수 있는 자격을 갖춘 자들이에요. На самом деле мы имеем эту власть для того, чтобы получать 이 ответ. 약속을 믿는 사람은 기도 응답을 받았습니다. И вы действительно, если верите в обещание Божье, вы получите 그래서 ответы на свои 올바른 молитвы. 기도를 여러분이 시작하고 분명한 기도 제목을 사실적으로 하나님께 드려보세요. Вы должны действительно истинно помолиться Богу. 그리고 기도 제목을 정말 여러분 포럼하고 기도 응답 받으면 이렇게 나눔의 자세를 가져보세요. И 나는 если 나눔하겠다고 вы получили 세계복음화에 ответы, 헌신하겠다고. вы должны поделиться этими ответами и служить ради 그러면 евангелизации. 하나님이 주십니다. И тогда Бог даст. 혼자 먹으려다가 못 받는 거예요. И вы, из того, что хотите сами 그래서 все 그 세 명의 собрать, 친구들은 원수되고 돈 주고 и вы не 원수되고. получаете, и вы становитесь врагами 그렇게 с 인생 своими 살면 друзьями. 되겠어요? Вы не должны так жить. 24억에 6억 나가도 얼마 남아? 24 миллиона. 얼마 남아? Сколько остается? 엄청 계산 빠르네. Если бы он отдал по 2 миллиона, 16 그 정도 миллионов 가졌으면 осталось. 됐지. 그걸 안 주려고. 오늘날 지금 우리가 하나님께로부터 받은 응답들이 많은데 그걸 안 주려고 하다 보니까 지금 여러분들이 여러 가지로 막혀 있는 거예요. Из-за того, что вы не даете, вы не делитесь тем, что дает вам Бог, и поэтому у вас не получается. 기도가 뭐예요? Что такое молитва? 선제 공격하라는 거예요. Вы должны служить. 무엇이든지 내 삶에서 하나님의 일을 못하게 미리 방해하는 놈이잖아. Есть сатана, который противится работе Бога в нашей жизни. 그걸 꺾어버리는 거예요. И вы должны разрушить это. 그의 나라와 그의 의를 먼저 시작하는 거예요. И мы должны искать прежде всего Царство Божие, правду Его. 그때 응답의 증거는 시작되는 И 겁니다. тогда свидетельство ответов на молитвы. 그게 일어나야 И после этого 전도 운동이 일어나는 거예요. найдется движение евангелизации. 내가 우리 멜렉 장로나 우리 카롤로스 장로들 보면 너희들 앞으로 응답 받으면 진짜 함께 해야 된다 막 맨날 그래. И я сказал, чтобы наши пресвитеры Меляги 앞으로 우리 Карлоса не 러시아에서 온 пообещали 친구들 быть с нами. 응답 받으면 함께 나눕시다. И все 그게 전도 운동. русскоязычные наши ученики, когда они получат ответы, они должны поделиться. И 그래서 это и 전도 есть 운동은 여러분 движение евангелизации. 굉장히 좋은 거예요. И поэтому это и прекрасно. 전도 운동은 뭐예요? 한마디로 딱 표현한다면 예수님을 체험하는 거예요. Через евангелизацию мы испытываем Христа. 하늘과 땅의 모든 권세를 가지신 그리스도 예수님을 체험하는 거예요. Иисус Христос, который имеет всю власть на земле и на небе. Мы встречаемся с Ним. 마태복음 28장 18절 20절에 Матфея 28:18. 이걸 글씨로 읽지 말고 내 몸에 체험을 해요. Вы не должны просто так читать, но вы должны принять в свое 그래서 сердце. 체험한 사람만 전도 운동 속에 있는 거예요. И люди, которые испытывают это в своей 체험하지 жизни, 않으면 они 여러분 우리 евангелизируют. 지금 큰 어디 아주 훌륭한 총장 딸이 지금 우리 교회 나오잖아요. 새가족반에. И одна дочь ректора приходит 왜 그 딸을 в 우리 классы 교회에 новых 보냈냐? прихожан, для новых прихожан. Почему же она приходит в нашу церковь? 자기가 섬기는 교회는
다민족 한 명도 없는 거예요. Потому 그 что 큰 교회가. большая церковь, в которую она ходила, нету ни единого иностранца. 그리고 현금을 거의 100억이나 갖고 있는 거예요. И они имеют очень 근데 большие деньги. 한 군데도 전도 운동에 쓰질 않고 있는 거예요. И эти деньги они не используют для всемирной евангелизации. 그래서 스트레스를 너무 받는 거예요. 그래서 поэтому 우리 у неё 교회를 много 오겠다는 거 стресса. 아니다. 그랬을 때가 너는 그 교회에 있어라. И поэтому она пришла в нашу церковь. 네. 못 오겠어. 왜? 다 가져야 되니까. 교회까지. Потому что церковь, она должна все забрать. 나쁜 목사는 쫓아내야 될 거 아니에요. И пастор этот, он не 계속 может 기도하고 делиться. 있으라 그간 걷고. 그러면서 다문화 운동을 본격적으로 네가 그 교회에서 펼칠 수 있는 시스템을 이제는 시작해라. И я указал, что 목사는 в этой 반대해도. церкви начали всемирную евангелизацию. 그 다문화 그래서 사람들을 이제 예수님 pastor 돕는다 будет 그러면 어떻게 되겠어요? Если она 교회, скажет, то что будет 당회가. помогать иностранцам. 구원을 받게 하는 교회가 돼야 되는데 우리 것만 모아놓고 너만 처먹냐? 이제 이거 나오면 끝나는 거예요. То есть церковь должна эти ресурсы использовать для евангелизации 아니 иностранцев. 다문화가 왔는데 Иностранцы 절대 пришли. 관심도 가지지 말고 뭘 주지도 말고 Не 무감각하라고 давайте 그러는데 ничего. 무감각. Вот так они говорят, они не хотят ничего давать иностранцам. 교회가 지금 이런 Хотят 수준이에요. помогать. И поэтому церковь находится в таком состоянии. 이게 지금 교회가 되겠어요? Церковь не должна же быть. 하나님은 우리에게 구원 주시려고 십자가 못 박혀 죽으시고 Бог 죽은 сам 자 умер 가운데서 на 다시 кресте. 살아나시고 보혜사 성령으로 지금 우리와 함께 하는데 왜 그분의 마음이 내 마음에 없어요? Почему же нету на сердце Господа нашего в нас, даже если Он умер за нас на кресте и все переборол ради нас, для того, чтобы спасти 틀린 нас? 하나님으로 교회들이 지금 뭐요? 부흥을 해놨어요. Сейчас церкви ведут возрождение через неправильных, 그래서 через 이 веру в 교회들이 неправильного Бога. 점점점 무너지게 돼 있어요. И поэтому и эти церкви разваливаются. 이걸 여러분이 알고 나와 함께하는 그분의 메시지를 전달하기 위하여 복음을 나의 것으로 준비하세요. И поэтому вы должны сделать Евангелие своим для того, чтобы проповедовать Христа, который есть 응답의 в нас. 증인으로 여러분이 서세요. Вы должны стать свидетелями, которые имеют ответы. 그러면 고린도후서 10장 5절에 여러분 몸에서 사라져요. Тогда 2 Коринфянам 10:5 исчезнет из 사상, ваших. 개념, 이념 이런 것이 다 무너져요. И вся эта философия, все эти учения мирские, они оставят вас. 예수님은 사상, 이념, 개념들을 우리 몸에 심어놓고 가지 않았어요. И Иисус Христос не дал эти идеологии и философии. 창세기 и учения. 3장 15절이 요한복음 1장 14절 말씀이 육신이 되어 너희 안에 있다. Иоанна 1:14, Бытие 3:15, Иисус Христос, Слово стало плотью, обитало среди нас. 이 엄청난 그리스도를 우리 몸에 심어놓고 갔는데 지금 우리는 다른 게 심겨져 있다라는 거예요. Христос пришел, чтобы Он был посеян в наших сердцах, но в людях есть что-то другое посеянное. 그래서 모든 것들을 사로잡아 그리스도의 이름으로 배설물로 내어버리고 나와 함께하신 그분의 메시지를 전달하는 증인이 되세요. И вы должны стать свидетелями, которые проповедуют Христа. Вы должны всякое превозношение, восстающее против познания Бога, принять. 벌써 우리 교회 제자들은 다문화 협동조합을 지금 세워놓고 미라클의 후원자가 1등 되는 거예요. И сейчас ученики, 너 они 미라클이 뭔지 아냐 그랬더니 поддерживают 예, евангелизацию. 앞으로 어마어마한 학교까지 세워지는 겁니다. Что такое миракл? Что это 잘 чудо? 봤다. Через это Бог будет строить многие школы. 그래서 지금 어마어마한 지금 프로젝트를 진행하는데 계속 열려요. 나라들마다. И сейчас мы проводим эти проекты, и все двери этих стран не открываются для нас. 다가올 미래를 대비하는
응답의 증인들이 되기를 예수 그리스도의 이름으로 축복합니다. Я вас благословляю во имя Иисуса Христа, чтобы вы стали свидетелями и подготовились ради будущего. 살아계신 하나님, Великий живой Бог, 참 감사합니다. я очень благодарен Тебе. 성경에 있는 뜻을 풀어 예수가 그리스도라는 이 비밀을 우리 영혼 속에 외치고 선포하고 설명할 수 있는 하나님의 자녀들로 인쳐주시니 감사합니다. Благодарим Тебя за то, что Ты нам сделал с Твоими чадами, то, что Ты нам показал, то, что Иисус есть Христос, и мы можем исповедовать Твое Слово. 예수님 가슴 속에 살아 역사하시던 보혜사 성령을 우리에게 주시겠다고 약속하신 그 말씀이 우리 몸에 그리스도로 함께 하셔서 참 감사합니다. Мы благодарим Тебя, то, что Ты находишься вместе с нами, Христос, через Духа Святого. 이제는 우리가 복음 운동에 생을 걸어야 하는 이유를 발견했사오니 И теперь мы нашли значение, почему должны отдать свою жизнь ради евангелизации. 보혜사 성령으로 우리 영혼을 충만케 하사 성경에 기록된 하나님의 말씀을 가르치게 하고 생각나게 하시고 깨닫게 하여 주셔서 예수가 그리스도라는 그 이름을 선포할 때마다 예수 생명이 자라나게 하옵시고 예수의 능력이 저들 몸에 움직여지게 하옵시고 예수의 치유가 사실적으로 일어나 응답의 주인공이 되어 전도운동에 쓰임받게 하옵소서. Благослови, пожалуйста, и сделай свидетелями евангелизации, и наполни Духом Святым. Каждый раз, когда мы будем читать и изучать Твое Слово, наполни Твоей силой, наполни Твоей жизнью, наполни Твоим исцелением, даруй исцеление, и благослови всех нас. 루아시아 참으로 제자들이 이곳에 모여 싸우니 하나님 저들의 마음을 축복해 주시고 저들의 마음을 위로해 주옵시고 저들 마음에 두려움이 사라지도록 성령께서 그리스도용으로 충만케 하옵소서. Наполни, пожалуйста, всех учеников русскоязычных, которые находятся здесь. Благослови, поддержи, пожалуйста. Благослови и разрушь этот страх в их сердцах и наполни Духом Своим Святым. 그래서 이 땅의 역사를 보고 저들이 살고 있는 그들의 나라에 참으로 종교 우상을 들여다보면서 저들이 미래를 놓고 복음에 준비하는 제자들이 되게 하옵소서. Благослови, пожалуйста, чтобы они стали учениками, которые подготовили для Евангелия в будущем ради своей страны и против идолопоклонства в своих странах. 하나님께서 그루터기들을 흩으사 예수사랑 교회에 보냈사오니 저들을 책임져 줄 수 있을 만큼 하나님 경제문도 허락해 주옵소서. Господь, благослови, пожалуйста, нас финансовыми благословениями, чтобы церковь наша взяла ответственность за этих иностранцев, потому что Ты разделил их, этих ремнантов, по всем странам. 저들의 민족과 나라를 살릴 수 있도록 저들에게 렘넌트의 사명을 허락해 주옵소서. Даруй, пожалуйста, миссию ремнантов для них, чтобы они могли спасти свой народ и свою страну. 오늘 러시아, 유라시아 그 심지를 뽑은 생명들에게도 전도 운동이 일어날 수 있을 만큼 빛의 경제를 허락해 주옵소서. И благослови, пожалуйста, всеми благословениями для того, чтобы все эти ученики могли участвовать в движении евангелизации в Европе, и в России и в русскоязычных странах. 원네스 운동이 임마누엘로 일어나게 하옵소서. Позволь, пожалуйста, чтобы движение единства через Иммануил было. 성삼위 하나님께서 시공간을 초월하여 И Бог Троицы, Он превосходит время и место. 하나님 나라를 위하여 꼭 살릴 생명들을 하나님 축복해 주옵소서. И благослови, пожалуйста, всех душ человеческих для спасения и ради Твоего Царствия, Господь. 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. Я молюсь во имя Иисуса Христа. 아멘.